ni par force, ni par puissance, mais par ton esprit. Envoie ton esprit. Ceux qui sont au corridor, Начнем с молитвы. on va commencer avec la prière. Молитва важна. La prière est importante. И тем больше сегодня будем говорить о молитве. Et surtout qu'aujourd'hui, nous allons parler de la prière. Это не самая популярная тема в христианстве. Ce n'est pas le thème le plus populaire dans le christianisme. Просто потому, что мы не понимаем важность молитвы, наверное. C'est parce que nous ne comprenons pas l'importance de la prière. Слава Богу. Gloire à Dieu. Я рад всех вас приветствовать, кто здесь. Je suis très content de vous saluer, vous И qui êtes также те, ici. которые онлайн, приветствуем вас. Et ceux qui sont également en ligne, je vous salue. Пусть Бог хранит каждого из вас. Que le Seigneur protège chacun d'entre Пусть vous. Бог благословит каждого из вас. Que le Seigneur bénisse chacun d'entre vous. И пусть благодать Божия пребывает на каждом из вас. Et que la grâce de Dieu soit sur chacun d'entre vous. Призовем имя Господа. Et appelle le nom du Seigneur. Библия говорит нам, La Bible déclare чтобы мы призывали имя Господа, когда это возможно. et que nous appelons le nom de l'Éternel quand cela est possible. Чтобы мы искали Его, когда мы можем Его найти. Et que nous le recherchons quand c'est possible de le retrouver. И сегодня это время благоприятное. Aujourd'hui, c'est un bon moment pour le faire. Хорошее время. Un bon temps. Хорошая обстановка. C'est des bonnes circonstances. Хорошее место, Un bon endroit где ты и я, là où toi et moi мы можем призывать имя Господа. pouvons appeler le nom du Seigneur. Я не знаю, через что ты проходишь. Je ne sais pas au travers de quoi tu passes en ce moment. Я не знаю, кто тебя обидел. Je ne sais pas qui t'a fait du tort, Или, возможно, кого ты обидел тоже. mais à qui tu as fait du tort. Я не знаю ситуацию вокруг тебя. Je ne connais pas la situation autour de toi, Но я знаю одно, mais je connais une что chose. молитва имеет такую способность проходить сквозь стены. Et je sais que la prière a la capacité de passer au travers des... Я знаю, что молитва имеет способность Je sais que la prière a la capacité проходить стены. de passer au travers des murs. Скорость молитвы – это самая большая скорость вообще, которая есть. La vitesse de la prière, c'est la plus grande vitesse qui peut exister. Это не скорость света или звука, нет, это скорость молитвы. Ce n'est pas la vitesse de la lumière ou bien du son qui... Потому что Библия говорит, что ты даже прежде, чем ты возвал, я уже услышал тебя. Parce que la Bible déclare avant que tu puisses appeler, je t'ai déjà entendu. То есть, прежде чем ты начал говорить, уже Бог услышал. То есть, такая скорость, просто я даже не знаю, каким образом она, как понимать эту скорость. Avant que tu commences à parler, Dieu a déjà entendu, je ne sais pas quel genre. Тогда, конечно, я понимаю твой естественный вопрос. Voilà pourquoi je comprends ta question. Если прежде, нежели я начинаю говорить, он уже меня услышал, тогда зачем говорить дальше? Et si avant que je commence à parler, il a déjà entendu, pourquoi je vais continuer à parler? Потому что мы должны понять, всегда есть момент смирения. Nous comprenons qu'il doit y avoir un temps d'humiliation. Вот, человек должен быть в таком ситуации, когда есть вопрос смирения. То есть, когда вот, я все-таки прихожу, я все-таки прошу Господи. Il y a un moment quand une personne doit venir devant le Seigneur, il doit s'humilier. Потому что когда мы просим, мы этим сразу мы смиряемся, мы осознаем, что Он больше нас. Et parce que quand nous le demandons, nous nous humilions, nous reconnaissons qu'il est plus grand que nous. Поэтому Voilà pourquoi нам нужно всегда молиться. de prier. И сегодня Et aujourd'hui, мы помолимся. nous allons prier. Небо открыто. Le ciel est ouvert. Бог готов услышать тебя. Dieu est prêt à t'entendre. Открой свое сердце. Ouvre ton cœur, Молись. prie. Пусть эти слова исходят из твоего духа, из твоего сердца искренно. Et que ces paroles sortent de ton cœur, que ça sorte de ton esprit de façon véridique. Бог готов тебя услышать. Dieu est prêt à t'entendre. Поэтому просто давайте просто возвысим свои голоса к небу. Et nous allons élever nos voix vers le ciel. Будем благодарить Господа Nous за allons день. remercier le Seigneur. Будем призывать Его присутствие Nous allons здесь. appeler sa présence dans cette endroit. Аллилуйя, Господь. Alléluia, Seigneur. Аллилуйя, Господь Бог. Аллилуйя, Иисус. Аллилуйя, Царь царей. Аллилуйя, Господь Бог, мы благодарим Тебя за прекрасный день. Мы благодарим Тебя, Святой Бог, Nous te remercions, un Dieu saint, что Ты que здесь. tu es parmi nous. Мы благодарим, Господь Бог, Тебя, Боже, за Твой план по отношению к каждому из Nous нас. te remercions pour ton plan par rapport à chacun d'entre nous. Мы благодарим за любовь
безмерную, которую Ты возлюбил Nous нас. te remercions pour l'amour infini par lequel Мы tu nous aimes. благодарим за благодать, которая пребывает на Nous нас. te remercions pour ta grâce et ce qui est sur nous. Мы благодарим за дыхание жизни. Nous te remercions pour le souffle de vie. Спасибо Тебе, Господь. Merci Seigneur. О, спасибо Тебе, Иисус. Merci Jésus. Величаем Тебя на этом Nous месте. t'élèvons dans cet endroit. Господь Бог, мы возвеличиваем Твое имя здесь. Seigneur, nous élèvons ton nom dans cet endroit. Мы провозглашаем и утверждаем Твое господство здесь. Déclarons et nous parlons de ta seigneurie dans cet endroit. Ты Господь и Ты Господин здесь. Tu es le Seigneur et tu es le Seigneur ici. Господь Бог, Seigneur Dieu, Ты Создатель всего видимого и невидимого. tu es celui qui a créé tout ce que nous voyons et ce que nous ne voyons pas. Библия говорит нам, La Bible что déclare Ты держишь все рукою крепкою своей. que tiens tout par ta main puissante. Библия говорит нам, La Bible nous déclare что земля это под ноги Твоими, Господь. et que la terre est sous tes pieds. Библия говорит нам, La Bible что déclare Ты имеешь всю власть. que tu as tout le pouvoir. Поэтому Voilà в pourquoi, это утро en ce jour, мы приходим к Тебе, мы осознаем Твое величие. nous venons vers toi et nous reconnaissons ta seigneurie. Мы приходим к Тебе и мы говорим, папочка, спасибо Тебе Nous venons à toi, nous disons, Papa, merci за день, pour cette journée, за здоровье, pour la santé, за просто за то, что мы здравые. du fait que je suis en bonne santé. Спасибо Тебе, Господь Бог. Merci Seigneur Dieu. Мы благословляем Твое имя. Nous bénissons ton nom. Мы любим Тебя, дорогой Nous Иисус. t'aimons, cher Jésus-Christ. Мы любим Тебя, дорогой Спаситель. Nous t'aimons, cher notre Sauveur. Мы любим Тебя, Бог наш. Nous t'aimons, notre Dieu. Нет подобного Тебе. Nul n'est comparable à toi. Нет подобного Тебе. Nul n'est comparable à toi. Спасибо Тебе, Merci что Ты ведешь нас. que tu nous conduis Ты путеводишь. et que tu marches en avant. Господь Бог, Ты Seigneur Dieu. просто на нашем пути убираешь опасности. Et sur notre chemin, tu enlèves tout danger. Множество чего, что мы видим, и то, что мы не видим, Господь, Ты оберегаешь нас. Beaucoup de choses que nous voyons et des choses que nous ne voyons pas, tu nous protèges. Да, Господь. Oui, Seigneur. Мы имеем Твою защиту, Твою охрану и Твою безопасность. Nous avons ta protection, nous avons l'assurance que tu es avec nous. Спасибо Тебе, Господь. Merci, И Seigneur. в это утро, Господь, Et en ce matin, мы хотим благословлять nous voulons bénir наш город. notre Мы vie. хотим благословлять город, в который Ты поместил нас. Nous voulons bénir la vie dans laquelle tu nous as mis. Мы хотим благословлять, Боже, Мариал и все города вокруг, Господь. Nous voulons bénir Montréal et toutes les villes aux environs. Мы благословляем, Боже, власть в этой провинции, власть в этой стране. Et nous bénissons ceux qui prennent les décisions dans ce pays, dans cette Мы province. благословляем, Боже, предстоящие выборы. Et nous bénissons les élections qui sont à venir. Господь, да будет воля Твоя, Господь Seigneur, Бог. que ta volonté soit faite. Да будет воля Твоя, Господь Que ta Иисус. volonté soit faite, Jésus. О, Господь Бог, Oh Seigneur, Dieu, воля Твоя да будет. ta volonté soit faite. Благодарим Тебя Nous te remercions за жителей, pour la population, за каждого человека, pour Господь. chaque personne. И мы молимся о спасении каждого человека. Et nous prions pour le salut de tout un chacun. Потому что Библия говорит нам, Parce que la Bible nous что déclare Ты хочешь, et que tu veux чтобы все люди спаслись. que tous soient sauvés. Ты желаешь, Tu désires, это Твоя воля, et c'est ta чтобы volonté, все люди спаслись. que tous les humains soient sauvés. Потому что цена уже заплачена. Parce que le prix a été déjà payé. Иисус уже умирал на Голгофском кресте Jésus est mort sur la Golgotha для спасения каждого человека, pour le salut de chaque personne, для спасения каждого, кто поверит. pour le salut de toute personne qui va croire. Спасибо Тебе, Господь. Nous te remercions. Спасибо Тебе, Боже. Nous te remercions, Dieu. Спасибо Тебе. Nous te Мы remercions. провозглашаем спасение людей. Nous déclarons le salut des gens. И мы идем против всякого духа Et противления. nous allons contre tout esprit qui Мы идем против s'oppose. всякого духа неверия. Nous allons contre tout esprit de Мы идем non- против всякого духа материализма, Nous allons contre tout esprit de который matérialisme удерживает qui людей. retient les gens. Мы идем против всякого духа разочарования, Nous allons contre
tout esprit Tak, qui Господь, déçoit есть les gens. люди, которые разочарованы Oui, христианством. Seigneur, il y a des gens qui sont déçus par le christianisme. Они разочарованы, потому что люди их разочаровали. Ils sont déçus parce qu'il y a des gens qui les ont déçus. Но Господь, Ты никого не разочаровывал. Сеньор, Господь, Ты персон. никого не разочаровывал. Tu ne déçois Поэтому personne. мы ходатайствуем за каждого из Voilà них. pourquoi nous prions pour Мы tout un молимся о chacun. каждом из них. Prions pour tout Мы un chacun. провозглашаем их спасение. Nous déclarons leur Мы salut. провозглашаем, Господь Боже, их обновление. Nous déclarons leur Мы renouvellement. провозглашаем, Господь Бог, Nous déclarons, Seigneur Dieu, возвращение тех, которые отступили. que les gens qui sont partis, qui reviennent. Возвращение тех, которые отступили, Les gens Господь. qui sont laissés, qui Чтобы reviennent. дьявол не поймал их, Господь Боже, в этих обидах. Que le diable ne puisse pas les Чтобы retenir. дьявол, Боже, не удерживал их в этих обидах. Que le diable ne puisse pas les retenir. Потому что это ложь, которую он нашел, чтобы удерживать их. Parce que c'est le mensonge qu'il a trouvé. Это pour les ложь, mentir. которой он пользуется для того, чтобы продолжать манипулировать ими. Et c'est le mensonge qu'il utilise pour continuer à les Мы manipuler. знаем, что Бог, Он любовь. Nous savons que Dieu est amour. Бог любящий. Dieu est celui Бог qui aime. прощающий. Dieu est celui qui pardonne. Бог, Он Dieu принимающий. est celui qui reçoit. Бог наш. Notre Dieu, Он есть прежде всего любовь. il est avant tout amour. Поэтому мы провозглашаем Voilà pourquoi nous déclarons возвращение каждого из них. le retour de chaque Те, которые отступились, Ceux qui те, sont которые разочарованы, ceux qui sont те, déçus, которые обижены, ceux qui sont те, которые, Боже, уже не vraiment- видят просвета. ceux qui ne voient pas Мы le ходатайствуем за каждого из них. Et nous prions pour chacun. Мы говорим, да будет воля Твоя, Господь. Disons que ça Да soit ta будет volonté. воля Твоя для каждого из Que них. ta volonté soit pour Твоя chacun воля, d'entre eux. Ta volonté. спасение людей. Le salut des gens. Спасибо Тебе, Господь. Nous te remercions, Seigneur. Благодарим Тебя, Nous Иисус. te remercions, Jésus. Благодарим. Nous te remercions. Мы благословляем их. Nous les bénissons. И также, Боже, мы молимся сейчас Et Seigneur, nous prions за наших maintenant братьев и сестер, pour nos frères et sœurs которые атакованы болезнями, qui sont attaqués par la maladie, которые имеют атаки в своем здоровье, qui ont les attaques за dans leur наших santé, детей, которые атакованы, Господь Боже, болезнями. pour nos enfants qui sont Господь, attaqués par прямо la сейчас мы maladie. ходатайствуем. Maintenant, même pas Мы avant, nous prions провозглашаем pour eux. исцеление. Nous déclarons la Мы guérison. говорим исцеление. Disons guérison. Мы говорим исцеление. Disons Через guérison. раны Иисуса Христа Au travers мы des blessures de утверждаем Jésus-Christ. исцеление. Nous confirmons Мы la говорим guérison. исцеление. Disons Мы guérison. говорим исцеление. Nous disons Мы говорим guérison. исцеление Nous disons от guérison. всякой болезни, De toute от maladie. всякой немощи. De toute Мы идем infirmité. против всякого источника Et заболевания. nous allons tout contre toute source de Мы maladie. идем против всякого источника болезни. Nous allons contre Мы toute source de проклинаем maladie. всякую болезнь. Et nous sommes en train de Мы parler de проклинаем toi. всякий источник. Nous Засохни détruisons во tout имя Иисуса Христа. Que tu peux descendre Засохни au nom во de имя Jésus. Иисуса Христа. Que tu peux Засохни descendre во au nom de имя Jésus. Иисуса. Que tu sois Мы говорим desséché. нашим братьям и сестрам. Nous disons nos frères et sœurs, Принимайте исцеление. Recevez Верой votre guérison. принимайте Par la исцеление. foi, recevez votre Стойте в guérison. исцелении. Demeurez dans la Стойте в guérison. исцелении. Demeurez dans О, la Господь, guérison. спасибо Oh Тебе. Seigneur, nous te remercions. Спасибо Тебе, Господь Бог, te remercions, Seigneur за Dieu, исцеление в Твоем pour la народе, guérison dans за ton peuple. исцеление внутри церкви, Dans la guérison за dans исцеление вне церкви, Dans la за guérison исцеление à l'extérieur. людей. Dans la Господь, guérison. за исцеление. Seigneur, pour la И те, которые guérison. онлайн также слышат нас прямо Et ceux qui сейчас. sont en ligne, qu'ils entendent maintenant. Если есть боль, болезнь, S'il y a мы la провозглашаем maladie et le mal. исцеление. Déclarons la guérison. И мы разрушаем дела дьявола. Et nous détruisons les Мы œuvres разрушаем du diable. оковы дьявола, Détruisons которыми les prisons du он diable. удерживает людей Qui в плену. retient les enfants, Какой бы ни был les femmes dans la плен, prison. какой бы ни был плен, Peu importe. какой бы ни был плен, Peu importe какой бы ни был prison. плен, Peu importe мы la разрушаем эти оковы. Nous Мы détruisons разрушаем ces эти оковы. Nous détruisons Мы ces разрушаем эти оковы. Détruisons ces Мы liens. разрушаем эти оковы. Détruisons ces Мы liens. разрушаем это рабство. Nous détruisons cet Рабство esclavagisme. греха, L'esclavagisme рабство du péché. греха, L'esclavagisme рабство du péché. греха, L'esclavagisme du рабство péché. греха, L'esclavagisme du рабство péché. нищеты, L'esclavagisme рабство de la свободы. pauvreté. Мы De la разрушаем всякое рабство. Nous détruisons tout esclavagisme. Мы разрушаем всякое рабство. Nous détruisons tout esclavagisme. Господь Бог, Seigneur мы Dieu, призваны ходить nous sommes appelés в à свободе. marcher dans la в liberté. свободе не только физической, Господь, C'est pas juste dans la liberté physique, но свобода духовная прежде mais всего. la liberté Душевная spirituelle свобода, духовная au свобода, niveau de l'âme, au niveau du corps. духовная свобода. La liberté spirituelle. Спасибо Тебе. Merci. Все, что духовное, Tout ce qui est spirituel, все, что духовно, tout ce qui est пленит spirituel, людей, qui met la pression sur les gens, все,
Все духовное, Tout ce qui est которое spirituel, блокирует людей. qui bloque les gens, Все духовное, Tout ce qui est которое spirituel. держит людей в плену. qui retient les gens dans la Во prison, имя Иисуса Христа au nom de Jésus-Christ, мы говорим, nous disons, убирайтесь прочь, quitte maintenant même, прочь, quitte maintenant во même, имя Иисуса, au nom de Jésus, во имя Иисуса, au nom de Jésus, во имя Иисуса. au nom de Jésus. Благодарим Тебя, Господь Nous Иисус, te remercions, Seigneur, за Jésus, победу, которую мы имеем во Христе pour la Иисусе. victoire que nous avons dans le nom de Jésus-Christ. Благодарим Тебя, Nous te remercions что и бесы повинуются нам, et que и демоны повинутся нам, et les и démons et les болезни mauvais повинутся нам, et que la и maladie проклятие nous est под soumise. нашими ногами. et tout ça est en dessous de nos pieds. Благодарим Тебя. Nous te remercions. Даже если были сказаны слова проклятия Même s'il y a des paroles de malédiction qui ont été на вашу déclarées жизнь, sur votre на vie, вашу семью, sur votre на famille, ваших детей, sur vos на enfants, твое здоровье, sur ta santé, на твое процветание, sur ton succès, на твой успех. dans ton Прямо succès. сейчас Maintenant même. мы провозглашаем Слово Божие, Nous déclarons что la parole de Dieu незаслуженное проклятие не сбудется. et que tu n'auras jamais de malédiction que tu n'as pas Никакое mérité. проклятие не сбудется, Aucune потому что malédiction мы ne peut принадлежим avoir effet. другому царству. Parce que nous Мы в appartenons à царство notre света, royaume. Nous sommes dans мы le в royaume de царство ciel, Божие. dans le royaume de Dieu. Благодарим Тебя, Nous te что remercions мы победители. que nous sommes des Мы victorieux победители, Nous sommes des и мы victorieux. ходим в победе Иисуса et Христа. nous marchons dans la victoire de Jésus. Благодарим Тебя, Господь Nous te Бог. remercions, Seigneur О, Dieu. спасибо Oh, Тебе merci, Seigneur, за исцеление в народе pour Твоем. la guérison dans ton peuple. Да, Господь. Oui, Seigneur. И я провозглашаю божественное здоровье в наших телах. Je déclare la guérison, la santé divine dans nos corps. Божественное здоровье в наших телах. La santé divine dans nos corps. Божественное здоровье в La наших телах. santé divine dans nos Божественное corps. здоровье в наших телах. La santé divine dans nos Во corps. имя Иисуса Христа. Au nom de Jésus-Christ. О, Господь, благодарим Oh Тебя, Seigneur, nous te что Ты remercions здесь. que tu es parmi nous. Ты здесь в своем народе. Que tu es ici avec ton Бог, peuple. веди нас дальше. Seigneur, conduis-nous par la Пусть suite. хвала будет Твоему имени. Que ton nom soit Пусть élevé. все наши прославления и поклонения, Que notre adoration, notre как louange, фимиан поднимается к Тебе, comme ce que как le фимиан fumée qui поднимается monte к devant toi, престолу. comme la fumée qui Боже, я monte devant молюсь, toi. Et je чтобы prie, Ты Seigneur, обонял это прославление, que cela чтобы Ты soit обонял это agréable, прославление, que ça soit Господи, agréable потому devant что оно toi. будет исходить из наших сердец, Parce qu'il va sortir de оно nos будет cœurs. исходить, Боже, va sortir de l'intérieur de из nous. смиренных сердца, Господь, cœurs qui sont из humiliés. смиренных сердец, Боже, оно будет исходить. Des cœurs qui Боже, sont humiliés. обоняй это, обоняй, que ça soit Господь, agréable обоняй pour toi. наши, Que ça Господь, soit прославления, agréable pour toi. обоняй это, Господь, Que ça soit agréable à принимай. toi. Reçois. Ты достоин славы. Tu mérites la Ты gloire. достоин, Господь. Tu mérites, Ты Seigneur. достоин, Иисус. Tu это mérites, Ты Jésus-Christ. достоин. Tu mérites. И я провозглашаю здесь. Et je déclare Я ici. провозглашаю духовную свободу. Je В déclare la этом liberté зале, spirituelle dans в этой cette церкви. dans cette Я église. говорю свобода. Je dis la Я говорю liberté. свобода. Je dis la Чтобы liberté. враг не крал слово. Et que le Чтобы diable враг ne не крал слово. l'ennemi ne Я vole pas la утверждаю parole. свободу Je Божью. confirme la liberté de Dieu. Во имя Иисуса Христа. Au nom de Jésus-Christ. Во имя Иисуса. Au nom de Jésus-Christ. Отец, благодарим Тебя. Père, nous te remercions. Отец, благодарим Тебя. Père, nous te remercions. Отец, благодарим Père, nous Тебя. te remercions. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. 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 Амен. Amen. Амен. Amen. Амен. Amen. Слава Богу. Gloire à Dieu. Слава Богу. Gloire à Dieu. Бог благ. Dieu est bon. Бог верный. Dieu est fidèle. Он чудесен. Il est И merveilleux. Он с нами. Il est avec nous. Пусть дьявол не обманывает Que нас. le diable ne puisse pas nous Пусть дьявол не mentir. обманывает тебя. Que le diable ne te mente Послушай. pas. Пусть дьявол не Écoute-moi. обманывает тебя. Que le diable ne te mente pas. Здоровье это для тебя. La santé, c'est pour toi. Здоровье принадлежит тебе. La santé Нам не t'appartient. нужно. Мы должны иметь божественное здоровье. Nous devons avoir Мы la должны это santé. провозглашать каждый день в нашей Nous devons le жизни. déclarer chaque jour. Свобода это для тебя. La liberté, c'est pour Свобода toi. это для твоего дома, La для твоих liberté, детей, c'est pour для ta maison, тебя. pour tes enfants, pour toi. Победа это для тебя. La victoire, c'est pour toi. Во имя Иисуса Au Христа. nom de Jésus-Christ. Аллилуйя. Аллилуйя. Мы будем возносить Богу хвалу и Et nous величие. allons élever notre Будем nom et прославлять Его l'adoration. имя. Nous allons Он l'adorer. здесь. Il est parmi Будь nous. свободным. Sois libre. Будь свободным. Sois libre. Пусть тебя ничего не тревожит. Que rien ne te, Пусть тебя ne ничего te не motive. беспокоит. Que rien ne Бог все t'empêche. контролирует. Dieu contrôle tout. Бог все контролирует. Dieu contrôle tout. Бог все контролирует. Dieu contrôle tout. Аллилуйя. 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 Воздай Богу Alléluia. славу. Acclame Он все le Seigneur. контролирует. Il contrôle tout.
On все контролирует. Il contrôle tout. Он все контролирует. Il contrôle tout. Аллилуйя. Alléluia. Amen. Amen. Блажен народ, у которого Господь есть Бог. Скажи, блажен народ. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя, Господь Бог. Alléluia, Seigneur Dieu. Аллилуйя, Господь. Alléluia, Seigneur. Благодарим Тебя, Иисус. Nous te remercions, Jésus. Благодарим Тебя, Царь царей. Nous te remercions, le roi des rois. Спасибо Тебе, Господь. Nous te remercions, Seigneur. Боже, во время бури мы приходим к Тебе. Seigneur, nous venons te voir dans des moments difficiles. И во времена радости мы тоже приходим к Тебе. Des moments de joie, nous venons également vers toi. Спасибо Тебе. Merci. Ты во мне. Tu es en moi. Это величайшая тайна. Et c'est un secret qui est en profondeur. Я в Боге и Бог во мне. Je suis en Dieu et Dieu est en moi. Спасибо Тебе, Господь. Merci, Seigneur Dieu. Благодарим Тебя, Nous te Иисус. remercions, Jésus. Благодарим Тебя, Иисус. Nous te remercions, Jésus-Christ. Благодарим Тебя за Твое Nous te присутствие, remercions pour ta présence. за работу Святого Духа внутри каждого из нас. Pour le travail du Saint-Esprit à l'intérieur de tout un chacun Да, d'entre nous. Господь. Oui, Когда Seigneur. мы поклоняемся Тебе, Quand nous t'adorons от сердца, Господь, de tout notre cœur, Дух Святой производит эту работу внутри нас. l'Esprit Saint produit ce travail à l'intérieur de Он nous. работает с нашими сердцами. Il travaille avec nos cœurs. Он работает с нашими каменистыми сердцами, Il Господь. travaille avec nos cœurs en pierre. Он делает их плотяными, Il Господь. est fait de façon à ce soit amolli. Спасибо Тебе. Merci. И наши кривизны, они выпрямляются. Et tout ce qui n'est pas en ordre se remet en ordre dans notre vie. И наши доли, они заполняются. Et tout ce que nous avions se remplit. О, благодарим Тебя. Oh, nous te remercions. Да, Господь. Oui, Seigneur. Спасибо Тебе. Nous te remercions. Дух Святой, наполняй свою церковь. Esprit Saint, remplis ton église. Дух Святой, наполняй нас. Esprit Saint, remplis-nous. Дух Святой, мы очень нуждаемся в Тебе. Esprit Saint, nous avons besoin de Ты toi. здесь, просто наполняй Tu людей. es parmi nous, remplis ton peuple. Коснись каждого. Touche chacun. Коснись каждого. Touche chacun. Коснись тех, которые онлайн, Господь Бог. Touche ceux qui sont en ligne. Коснись людей, Дух Святой. Touche les gens. О, Дух Святой, мы уважаем Твое присутствие. Ô Esprit Saint, nous respectons ta présence. Мы ценим, что Ты посещаешь нас. Nous valorisons le fait que tu nous visites. Спасибо Тебе. Merci. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Во имя Иисуса Христа. Au nom de Jésus-Christ. Amen. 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 Аллилуйя. Дайте Богу Alléluia. славу. Acclamons pour le Seigneur. Аллилуйя. Alléluia. Прославление. Спасибо большое. Пусть Бог благословит. Un grand merci Спасибо au groupe большое. d'adoration. Merci Спасибо. beaucoup. Пожалуйста, присаживайтесь. Пусть Бог Asseyez-vous нас s'il vous plaît. благословит. Que le Seigneur nous bénisse. Alléluia. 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 Amen. Je ne sais pas si la caméra est ajustée. C'est bon? Ok. Слава Богу. Gloire à Dieu. Рад приветствовать каждого из вас на этом месте. Je suis très content de saluer chacun d'entre vous. И я хочу начинать это собрание с хорошей новостью. Et j'aimerais commencer ce culte avec une bonne nouvelle. Иисус Господь. Jésus-Christ est Seigneur. Amen. Amen. Это самая потрясающая новость, которая может только быть. C'est Amen. une des meilleures nouvelles qu'on peut avoir. И есть еще новость, которая немножко меньше. Il y a encore une nouvelle qui est encore plus petite. Но она тоже очень хорошая. Mais c'est aussi une très bonne nouvelle. Вот в семье нашего брата Шарлеманя La famille de notre frère Charlemagne и нашей сестры Натали et notre sœur Nathalie, родился прекрасный мальчик. il y a un des garçons qui est né, Даниил. qui s'appelle Daniel. Даниэль Шарли. Даниэль Шарл. Charles Daniel. Простите, папа. Шарль Даниэль. Я уже Даниэль только вот. Шарль Даниэль. Charles Daniel. Амин. А я тут Amen. Даниэль Шарль. Вы что, Господи Боже, прости, Господь, Seigneur, простите, pardonne-moi. пожалуйста. Шарль Даниэль. Charles Daniel. Ребенок себя чувствует прекрасно. Il se porte bien, l'enfant, il est en bonne santé. Мама тоже прекрасна. La maman se porte aussi en bonne santé. Папа намного лучше всех. Papa également en bonne santé, plus que tout le monde. Братья и сестры тоже хорошо себя чувствуют. Les frères et sœurs se portent aussi très bien. Аминь. Amen. Поэтому это всегда радостно, C'est toujours une joie когда, знаете, Бог благословляет детьми. et quand le Seigneur nous bénit avec les enfants. Аминь. Amen. Это важно.
C'est important. Потому что Библия говорит, что дети это наследие от Господа. Parce que la Bible déclare que les enfants sont une bénédiction de la part de l'Éternel. Amen. Это благословение. C'est une Это bénédiction. наследие. C'est Это l'héritage. благословение. C'est la Это bénédiction. наследие. C'est Поэтому l'héritage. рядом с вами Voilà pourquoi nous sommes это avec vous. целое наследие. C'est une grande et un grand héritage. Амен. Amen. Это наследие. C'est l'héritage. И Et Библия называет их благословением. Dieu les appelle la bénédiction. Значит, рядом с нами наши дети Ça veut dire à côté de nous, nos enfants никак не проблемы. ne sont pas des problèmes. Они благословения. Ils sont des Потому что Библия bénédictions. говорит, что наследие от Господа. То есть Библия говорит, что всякий дар совершенный приходит от Бога. Et la Bible déclare que tout don parfait vient de la part de l'Éternel. И дети, И это les enfants, наследие, это также дары от Бога. C'est l'héritage, c'est également des Значит, dons de la part твой de Dieu. ребенок является благословением Ça для veut dire тебя. que ton enfant est pour toi une Каким бы bénédiction. он ни был, Peu importe как бы comment il сейчас est. он не, как бы не выглядел иногда. Peu importe comment il se comporte ou bien il a l'air maintenant. Иногда, независимо от его поступки. Parfois, ça ne dépend pas de ce qu'il a, Потому что comment il agit. дьявол, знаете, через эти поступки рисует там такую картину, Et le diable essaie de prendre ses agitations, de faire une image чтобы мы просто разочаровались, Господи, ну что такое, что происходит? et que nous soyons dessus pour dire Seigneur, qu'est-ce qui se passe? Я знаю одно. Je sais une chose. Твой сын, Ton fils, твоя дочь, ta fille, это благословение для тебя прежде всего. c'est une bénédiction pour toi avant tout. Скажи аминь на это. Dis Amen à cela. Дети являются благословением. Les enfants sont une bénédiction. Аминь. Amen. Слава Богу. Gloire à Dieu. Поэтому пусть нас дьявол не Que обманывает. le diable ne nous mente pas. Бывают такие периоды, Il y a des когда какие-то périodes трудности с детьми, quand il y a de la difficulté avec les enfants. и мы временами молимся, Господи, за что? Parfois nous prions, nous disons Seigneur, pourquoi? Все в порядке. Tout va bien. Все в порядке. Tout va bien. Все хорошо. Tout va bien. Все хорошо. Tout va bien. Это просто такой период, такой C'est момент. juste une période pareille. Продолжай молиться. On continue à prier. Стоять на Слове Божьем. On demeure sur la parole de Dieu. Господь, Seigneur, это твое наследие. c'est ton héritage. Это дар от тебя. C'est un don qui vient de ta Это part. мои стрелы. Et ça, ce sont mes flèches. Аминь. Amen. Это мои стрелы, Ce sont mes flèches. которые пойдут дальше, чем где я дошел. Et qui iront plus loin que là où je me suis arrêté. Нормальный стрелок, La bonne personne qui peut tirer, lancer un lanceur, даже если он очень плохо стреляет в лук, et même s'il n'arrive pas à bien tirer ou bien lancer les flèches dans son arc, но там, где он стоит, mais là où il est debout, минимум этот лук, если эта стрела упадет кот полметра от него, если он плохо выстрелил. minimum, même s'il lance mal, la flèche va tomber quand même à quelques mètres de lui. Это уже дальше, чем ты стоишь. Ça veut dire que c'est un peu plus loin que là où il est debout. Аминь. Amen. А дети это наши стрелы. Et les enfants sont nos flèches. Они пойдут дальше. Ils iront plus loin. Они пойдут дальше. Ils iront plus loin. Они понесут Евангелие дальше Ils нас. vont apporter plus loin l'évangile que nous. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Поэтому мы рады. Voilà pourquoi nous sommes contents. И пусть Бог благословит нашу сестру Натали, которая еще сейчас в больнице находится. Et que le Seigneur bénisse notre sœur Nathalie qui est encore à l'hôpital. Она там, потому что врачи, как всегда, знаете, это нормально, ребенок родится, они там смотрят, ну все хорошо, мама себя чувствует очень хорошо. Et c'est normal qu'il est encore là-bas parce que les médecins regardent, font leurs analyses. C'est correct. Аминь. Amen. Donc мы ждем следующие, Nous attendons le prochain кто в очереди. et celui qui est sur la liste. Аминь. Amen. Это нашу сестру Виолетту мы ждем и нашего брата Антона. C'est notre frère notre sœur Violetta et son mari Anton. Аминь. Мы тебя Amen. вас ждем. Et nous attendons votre tour. Слава Богу. Gloire à Dieu. Бог хороший. Dieu est bon. И сегодня буду делиться с вами слово о молитве. Et aujourd'hui, je vais partager la parole par rapport à la prière. Буду говорить о молитве. Je vais parler de la prière. В Евангелии от Луки, 22 главу, Dans l'évangile de Luc, le chapitre 22, когда описана ситуация, когда Иисус был перед смертью. et quand on nous décrit la situation quand Jésus était devant la mort, Когда они с учениками приняли последнюю вечерю, et quand ils ont pris la table la dernière fois avec ses disciples, он понимал, что его время уже вот близок. et il comprenait que son temps était déjà voilà arrivé. И он взял учеников своих Il a pris ses disciples
и сказал, что пойдем вместе. Il dit, on va aller ensemble. И 39 стих, Le verset 39, Лука 22, 39, Luc 22, le verset 39, написано здесь. il est écrit, И вышед, пошел по обыкновению на гору Илионскую, за ним последовали и ученики его. alors il sortit et se dirigea, comme d'habitude, vers le mont des Oliviers. Ses disciples s'y rendirent avec lui aussi. 40 стих. Le verset 40. Пришедший на место, сказал им, молитесь, чтобы не впасть в искушение. Quand il fut arrivé, il leur dit, priez pour ne pas céder à la tentation. Аминь. Amen. Иисус взял учеников своих, Jésus a pris ses disciples avec lui и они вместе пришли на гору Илионскую. et ensemble ils sont partis au mont des Oliviers. Гора Илионская – это то место, где Иисус, написано здесь, по обыкновению Он приходил. Et le mont des Oliviers, c'est comme il est écrit ici, c'est l'endroit où il venait là-bas comme d'habitude. То есть мне нравится на французском языке, она более понятна, comme d'habitude, то есть по, так скажем, по привычке. Et j'aime en français parce qu'on dit comme d'habitude, comme il est habitué. Потому что по обыкновению как-то вот именно как по привычке. То есть у Иисуса было, как сказать, ну такое обычай. Jésus avait une habitude Ходить на эту гору, чтобы молиться. d'aller à ce mont pour prier. И когда они пришли туда, Et quand ils sont arrivés là-bas, Он им сказал, il leur a dit, молитесь, чтобы не впасть в искушение. priez pour ne pas céder à la tentation. Перевод на русском, как бы, он правильный, но я хочу уточнить. Et la traduction en russe, elle est bonne, mais je me apporter une certaine clarification. Написано, молитесь, чтобы не впасть в искушение. Il est écrit, priez pour ne pas tomber dans la tentation. Можно подумать, что молитесь, чтобы не оказаться в искушении. On peut dire de prier, de ne pas se retrouver dans la tentation. Нет. Non. Более точный перевод. Молитесь, чтобы не поддаться искушению. Et la bonne traduction sera prier pour ne pas céder à la tentation. Понимаете, есть разница. Il y a Значит, différence. искушение придет. Ça veut dire que la tentation viendra. Речь не о том, что не впасть. Я молюсь, Бог меня отвел от искушения. Конечно, Бог оберегает нас. Et le problème ici, c'est pas que je prie que Dieu me protège, que la tentation ne vienne pas. Bien sûr que Dieu va nous le protéger, mais la tentation viendra. Потому что в этой ситуации Parce que dans cette situation, Иисус знал, Jésus savait, так или иначе, qu'on le veuille ou pas, ему придется пройти этим путем. il doit passer par ce Голгофы. chemin. Par ce chemin. И так или иначе, ученики встретятся Peu importe, les disciples rencontreront с искушениями avec des tentations или же испытаниями. ou bien des expériences. Поэтому он говорит, молитесь. Voilà pourquoi il dit prier. Не для того, чтобы они избегали эти моменты. C'est pas que ils évitent ces moments. Эти моменты были неизбежными. Et ces moments n'étaient pas à éviter. Они не могли их пройти. Нет, это были как экзамены для них. Ils pouvaient ne pas les éviter parce que c'était comme des examens pour eux. И своего рода Et par rapport à он son âge, готовил их к экзаменам. il les a préparés Мы с pour вами иногда l'examen. готовимся. Comme toi et moi, parfois, on Мы знаем, что prépare. будет экзамен. Nous savons qu'il va y avoir Мы l'examen. знаем, что будет экзамен. Nous savons qu'il va И y avoir что мы l'examen. делаем? Qu'est-ce que nous faisons? Мы даже накануне, Parfois même Мы à la сидим, veille, nous sommes и мы assis зубрим. et nous étudions. Мы читаем, Мы lisons. мы перечитываем. Nous relisons Почему? encore. Pourquoi? Чтобы быть готовым, когда экзамен придет. Pour être prêt quand l'examen va Иисус arriver. знал об этом. Jésus savait que cela allait arriver. Что им предстанут решать, или же им предстанут принимать твердые решения, серьезные решения для себя. Et qu'il savait qu'un jour, il devait prendre une décision pour eux. Поэтому он говорит им, Voilà pourquoi il leur dit, молитесь, priez чтобы не поддаться искушению, когда оно придет. pour Другими ne pas словами. céder à la tentation quand elle viendra, en d'autres mots. Амен. Amen. Так и написано на французском языке, pour ne pas céder, По-французи написано, чтобы не поддаться. чтобы не поддаться.
Pour ne pas iskusheni céder, prijot. la tentation viendra. Точно так же, как и мы с вами De la сегодня. même façon, quand vous et moi, Когда мы читаем Библию, quand nous lisons la нам нужно Bible, понимать, nous devons что comprendre это слово мы должны его соотносить к себе, к et нам. que cette parole, nous devons le mettre en Другими conformité avec словами, nous. словно Иисус говорит тебе, и Он говорит мне. En d'autres mots, Jésus te parle, il me parle И Он également. говорит, Il dit, молись, prie чтобы Pour не que- поддаться искушению, когда настанет. ne pas céder à la tentation quand elle va arriver. Амин. Amen. И искушение, это что такое Et искушение? la tentation, c'est quoi la tentation? Искушение, La tentation, если так очень просто, чтобы не пойти глубже, s'il faut aller de façon simple, de pas aller en profondeur, это все, что пытается тебя увести от того, что Бог сказал тебе. et c'est tout ce qui essaie de t'amener dans une autre direction par rapport à ce que Dieu t'a dit. Амин. Amen. Потому что искуситель, дьявол, цель его – это увести нас. Parce que le tentateur, le diable, son objectif, c'est nous enlever sur le chemin que Dieu veut t'amener. Поэтому искушение, Voilà pourquoi la само tentation, искушение – это то, что дьявол, он подбрасывает et la tentation, c'est ce que le diable te jette для того, чтобы мы могли поддаться. pour que nous, on puisse И céder. подаваясь, Et en cédant, мы мало-помалу, nous, petit à petit, или же сразу же ou bien directement, отходим nous détournons от того направления, sur la которое direction Бог имеет для тебя. que Dieu a pour toi. В искушении Dans la tentation, также может быть вопрос характера. il peut y avoir aussi une question sur le В caractère. искушении Dans la также tentation, может быть вопрос послушания. il peut y avoir aussi une question du fait que est-ce que tu es conforme à la parole de Dieu. В искушении Dans la может также tentation, быть вопрос лояльности. Il peut y avoir la question de la loyauté. Петр, Pierre, он был искушаем. il était tenté. Но это не там не женщина прошла возле него раздетая, это нет. C'est pas une femme qui est passée devant lui qu'elle était déshabillée. Non. Нет. Non, В c'était чем pas было ça. искушение для Петра? En quoi était la tentative de Pierre? Насколько он мог остаться верным? Comment il pouvait demeurer fidèle? Вот для Петра, что было искушением. Voilà pour Pierre, qu'est-ce qui était la tentation? Вы понимаете, то есть у нас в смысле, потому что искушение это нет, искушение это твоя позиция. La tentation, nous avons une idée, mais la tentation, c'est ta position. То, что хочет увести тебя. Ce qui veut t'amener dans une autre direction. Иисус предупредил. Jésus a dit cela en avance à ses И disciples. мы также сегодня, Et nous également, как maintenant, Божьи дети, comme les enfants de мы Dieu, принимаем это. nous recevons cela. Поэтому и я говорю тебе, и я говорю себе. Voilà pourquoi je te dis et je me dis à moi-même, Молитесь, priez, молись, prie чтобы не поддаться Pour ne pas искушению, céder когда придет. à la tentation quand elle viendra. Но хорошая новость Mais la bonne nouvelle est в том, что искушение обязательно придет. que la tentation viendra Но obligatoirement. лучшая новость Mais la meilleure nouvelle, в том, что ты уже победил во Христе que Иисусе. tu as déjà la victoire en Jésus-Christ. Аминь. Amen. Почему она придет? Pourquoi la tentation viendra? И помните молитву Христа? Vous vous rappelez la prière du Christ? Отец, если возможно, доминуй от меня чаша сия. Père, si c'est possible, qu'elle passe à côté de moi cette coupe. Это было искушение. Ça, c'était la tentation. Но, Mais он сказал, впрочем, не моя воля, но воля твоя да будет. il dit que ça ne soit pas ma volonté, mais que ça soit ta volonté. То есть, искушение было в том, La tentation était dans le fait que чтобы не пройти трудности. pour ne pas passer au travers de ces difficultés. Это, я говорю об Иисусе Христе. Moi, je parle de Jésus-Christ. Он увидел всю картину. Il a vu tout Все, le что tableau, его ожидает. tout ce qu'il Он attendait. увидел крест. Il a vu la croix. Он увидел предательство. Il a vu comment il sera Он увидел trahi. боли. Il a vu les Он souffrances. увидел, как его как оплевали, раздели. Он все это увидел. Il a vu comment on l'a dénudé, comment on allait se moquer de lui. И его вопрос был в том, Господь, неужели Отец нет другого пути? Et la question qu'il avait, Père, il n'y a pas un autre chemin. Может быть, есть что-то другое? Peut-être que tu as un autre chemin. Может быть, не эта чаша, но может другая чаша есть. Peut-être que ce n'est pas cette coupe, il y a une autre coupe. Это было искушение. C'était la tentation.
Поэтому искушение не только воровать, не только то, что мы думаем. Искушение – это даже то, что имеет отношение к твоему и к моему характеру. La tentation, ce n'est pas seulement voler ou bien quoi que ce soit, mais c'est ce qui a un lien avec ton caractère et mon caractère. И Иисус, Он не поддался Et искушению. Jésus-Christ n'a pas cédé. Потому что в Евреям написано, что Он был искушаем во всем, кроме греха. На русском опять не очень понятно. Он был искушаем во всем, кроме греха. Et en hébreu, il est écrit qu'il a été tenté en tout sauf dans le péché. Но перевод правильно, Он был искушаем во всем, как и мы. Но Он не совершил грех. La bonne traduction est qu'il a été tenté en tout comme nous, mais il n'a pas péché. Значит, даже ситуация с молитвой, когда он говорит, да будет воля твоя, он был искушаем. Et même la situation, quand il a dit dans sa prière que ça soit ta volonté, il était tenté. Но он не поддался. Mais il n'a pas cédé. Он не поддался. И не И я посидел. хочу сказать, что Иисус не поддался не как Бог. Он был, как человек, который шел. J'aimerais te dire que Jésus n'a pas cédé pas comme Dieu, mais comme une personne Потому что qui есть allait. такое учение, которое учит. Parce qu'il y a un enseignement qui enseigne. Есть люди, которые учат, что Il y a des gens Иисус, qui Он как enseignent. Бог, поэтому эти страдания Он не ощущал на себя. Это ложь. Et que Jésus, en tant que Dieu, que ses souffrances, il ne les a pas senties sur lui. Non, Иисус был c'est un mensonge. 100% человеком. Jésus était comme un homme. И Он был 100% Богом. Il était 100% Dieu И как également. человек, Mais comme Он personne, мог прослезиться. il pouvait avoir des larmes. И как человек, И comme personne, Он мог заснуть. Il pouvait s'endormir. И как человек, Comme personne, Он мог проголодаться. Il pouvait avoir faim. Как человек. Comme personne, Поэтому Voilà Он pourquoi. шел на кресте. il allait vers la croix. Он страдал. Это были настоящие страдания, которые Он претерпел. Il a souffert. Ce sont les véritables souffrances qu'il a endurées. Но Он сказал, Mais il a dit да будет воля Твоя. que ça soit ta volonté. Насколько мы с вами, À combien de fois vous et moi, насколько мы с вами combien de fois vous et готовы moi, пройти сквозь свой характер, nous sommes prêts à passer au Побеждай travers de notre искушению. caractère pour avoir la victoire sur la tentation. секрет один. Le secret, il y a un seul seulement. Молитва. La prière. Молитва. La prière. Молитва. La prière. Иисус сказал, Jésus a dit, молитесь, priez чтобы не поддаться искушению, когда придет, когда настанет. pour ne pas céder à la tentation quand elle viendra. Аминь. Amen. Аминь. Amen. И у Иисуса написано здесь по обыкновению, то есть Il est écrit по à Jésus. привычке. Par habitude. Аллилуйя. Аллилуйя. Поэтому молитва, она была важна в жизни Христа. Voilà pourquoi la prière était importante dans la vie de И Jésus-Christ. он понимал, что он скоро уходит. Il comprenait qu'à bientôt il va partir. И он дал им этот секрет. Il leur a donné ce И secret. этот секрет и для нас сегодня. Et ce secret également pour nous Если ты aujourd'hui. видишь человека, очень часто, любая ситуация, он по плоти поступает, он не имеет молитвенную жизнь. Et si tu vois quelqu'un, à chaque fois qu'il y a une situation, il agit par rapport à son chair. corps. La chair, ça veut dire qu'il n'a pas la vie de prière. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Если мы примем решение по плоти, Если если мы чувствуем, что мы движимы больше эмоций, плоти, значит, если покопать, нет молитвы у этого человека. Et si nous voyons qu'on prend la décision par la chair, on prend la décision avec les émotions, si tu essaies un peu de creuser un peu plus loin, tu verras qu'il n'y a pas la vie de prière. Молитва. La prière. Молитва, она важна. La prière, elle est importante. Молитва – это то, что поможет тебе La prière, c'est ce qui va t'aider пройти сквозь. de passer au travers. Молитва – это то, что поможет тебе, C'est ce qui va даже t'aider, если ты споткнулся, même si tu tombes, принять Божью любовь и не осуждать себя. tu prends l'amour de Dieu et tu ne te juges pas. Аминь. Amen. Молитва. La prière. Она была важна в жизни Христа. Elle a été importante dans la vie de Есть Jésus-Christ. множество мест Писания, Il y a beaucoup d'endroits dans le где passage мы biblique, видим, là où on voit что Христос шел молиться. que Jésus allait prier. Он вставал рано утром. Il se réveillait Он le bon оставлял matin. учеников. Il laissait ses Он disciples сам шел, lui-même il чтобы partait найти место для молитвы. pour avoir un temps pour prier. Давайте мы с вами откроем Et nous allons ouvrir avec vous основное место из Писания, это книга Даниила, les passages de base que nous allons utiliser, le livre de Daniel, 6 главу. le verset 6, le chapitre 6. Мы будем читать с первого стиха. Nous allons lire à partir du premier verset. Книга Даниила, Le livre de Daniel, я читаю с первого стиха. je lis à partir du Глава premier 6. verset, le chapitre 6. Угодно было царю поставить над царством 120
satrapov. Et Darius le Mède, âgé de 62 ans, Daniel 6, 6 glava. Daniel 6, 6:1. Oui. Ugodna była царю поставить над царством 120 сатрапов, чтобы они были во всем царстве. C'est pas la bonne traduction chez nous. А над ними 3 князей, из которых один был Даниил, чтобы сатрапы давали им есть, и чтобы царю не было никакого обременения. On a un problème de traduction. Le livre de Daniel, non, c'est pas le même. Pas la même traduction? Ok. C'est vous? Daniel. Non, c'est un Nito, je sens. Nito. C'est pas la même chose. Ah, ok. Donc regardez un peu les regarde dans le cellulaire, prends un, tu vois. Ok. Я продолжу. Даниил превосходил прочих князей и сатрапов, потому что в нем был высокий дух. И царь помышлял уже поставить его над всем царством. Тогда князья и сатрапы начали искать предлога к обвинению Даниила по управлению царством. Но никакого предлога и погрешности не могли найти, потому что он был верен. И никакой погрешности или вины не оказывалось в нем. И эти люди сказали: не найти нам предлога против Даниила, если мы не найдем его против него в законе Бога его. Тогда эти князья и сатрапы приступили к царю и так сказали ему: царь Дарий, повеки живы, все князья царства, наместники, сатрапы, советники и военачальники согласились между собой, чтобы сделано было царское постановление и издано повеление, чтобы кто в течение 30 дней будет просить какого-либо Бога или человека, кроме тебя, царь, того бросит в львиный ров. Итак, утверди царь это определение и подпиши указ, чтобы он был не изменен, как закон медийский и перский, и чтобы он не был нарушен. Царь Дарий подписал указ и это повеление. Даниил же, узнав, что подписан такой указ, пошел в дом свой. Окна же в горнице его были открыты против Иерусалима. И он 3 раза в день преклонял колено и молился своему Богу и славословил его. Как это делал он и прежде того. Amen. Amen. La Bible déclare: il plut à Darius d'établir sur le royaume 120 strapes pour être répartis dans tout le royaume. Et il mit au-dessus d'eux 3 ministres, dont Daniel était l'un, et ses satrapes devaient leur rendre compte, afin que le roi ne fût pas lésé. Or, Daniel surpassait les ministres et les satrapes parce qu'il y avait en lui un esprit supérieur. Et le roi pensait à l'établir sur tout le royaume. Alors, les ministres et les satrapes cherchaient à trouver un sujet d'accusation contre Daniel touchant les affaires du royaume. Mais ils ne purent retrouver aucun sujet, ni rien à reprendre, car il était fidèle. Ils ne trouvaient en lui rien de fautif ni de répréhensible. Ces hommes dirent donc: nous ne trouverons aucun sujet contre ce Daniel, à moins de trouver quelque chose contre lui dans le royaume de son Dieu. Alors, ses ministres et ses satrapes se rendirent au grand bruit chez le roi et lui parlèrent ainsi: Roi Darius, vis éternellement. Tous les ministres du royaume, les intendants, les satrapes, les conseillers et les gouverneurs se sont entendus pour rendre un édit royal et publier
une défense partant que quiconque, dans l'espace de 30 jours, adressera des prières à quelque Dieu ou l'homme. Et si c'est à toi, ô Dieu, sera jeté dans la fosse au lion. Maintenant, ô roi, porte la défense et écris le décret, afin qu'il ne puisse être dérogé selon la loi des Médès et des Perses, et qui est irrévocable. En conséquence, le roi Darius écrivit le décret et la défense. Lorsque Daniel eut appris que le décret était écrit, il entra dans sa maison, qui avait dans la chambre honte des fenêtres ouvertes du côté de Jérusalem. 3 fois par jour, il se mettait à genoux, il priait et louait Dieu comme il le faisait auparavant. Amen. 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 C'est d'abord dans известная история. C'est une histoire que nous connaissons. Мы говорим с вами о молитве. Nous parlons de vous, de la Это prière. чтобы вы не потеряли ход мысли. Et que vous ne perdez pas l'idée. Я просто показал, что Иисус по обыкновению J'ai juste montré que Jésus, par habitude, молился на горе priait Элеонской. sur le mont des Oliviers. Мы только что посмотрели, что Даниил тоже, написано здесь, как он это делал прежде. То есть по обыкновению тоже молился. Et nous avons vu également Daniel, la même chose comme il faisait d'habitude, il priait. Amen. Amen. Итак, Et voilà, ситуация в царстве. la situation dans le royaume. Царь Дарий решил как бы формировать свое правительство. Le roi Darius a résolu de reformater son gouvernement. И среди руководителей он поставил также Даниила. Et parmi les gens qui devaient diriger, il a également mis Daniel. Но есть люди, которые завидовали Даниилу. Et il y avait des gens qui enviaient Daniel. Они завидовали его. Ils l'enviaient. И им было досадно, что Даниила также поставили руководителем. Ils ne voulaient pas du fait qu'on avait mis Daniel comme un de celui qui gouvernait. И они начали искать пути, предлоги, как бы его обвинить. Ils ont commencé à chercher des moyens, des possibilités, comment le rendre coupable de quoi que ce soit. И они искали пути везде. Ils ont cherché les chemins, comment le compromettre partout. Написано, что 4 стих. Князя и сатрапы начали искать предлога к обвинению Даниила по управлению царством. Il est écrit, alors les ministres et les satrapes cherchaient à trouver un sujet d'accusation contre Daniel. Но никакого предлога и погрешности не могли найти. Mais ils ne purent trouver aucun sujet, ni rien à reprendre. Где они нашли? Где они искали? Où est-ce qu'ils ont cherché? Где они искали? В каких областях они искали? Dans quelle région, dans quel domaine ils recherchaient? Смотрите, прежде всего. Regardez avant tout. Потому что он был верен. Parce qu'il était fidèle. Попробовали его пошатнуть на верность. Ils ont essayé de toucher au niveau de la fidélité. Потому что когда дьявол атакует тебя, Parce que quand le diable t'attaque, одно из вещей, которые атакует прежде всего, une de ces choses qu'il attaque souvent, это верность. c'est la fidélité. Это верность твоя. C'est la fidélité. Это верность. C'est la fidélité. Это верность. C'est la fidélité. Поэтому ища, как его уловить. Voilà pourquoi, cherchant Они comment le reprendre, попробовали ils ont на essayé верность. sur la fidélité. Я не знаю, что они предложили, но мы понимаем, что они попробовали на верность, попробовали пошатнуть его. Как он остается верным, дар или нет. Et je ne sais pas qu'est-ce qu'ils ont proposé, mais ils ont essayé de le faire tomber avec la fidélité pour voir s'il va demeurer fidèle au roi Darius. Но он оставался верным. Mais lui, il demeurait Он был fidèle. верен. Il était fidèle. Себе они теперь начали искать. Mais là, ils ont commencé à chercher. Что такое погрешность? Это в поступках его. Il dit, bon, comment le trouver? Bon, c'est dans sa manière d'agir. Знаете, какие-то, знаете, поступки. Comment il agit? Он ворует там Est-ce что-то, qu'il он cru- что-то il делает vole? такое. То есть Est-ce они qu'il теперь fait начали quelque chose? искать, то есть слово погрешности, это какие-то вещи, которые какие-то неправильные поступки. Le chef de rechercher en lui, il recherchait des choses qu'il ne fait pas comme cela doit se faire. Они поискали, Ils ont cherché, никакой погрешности они не нашли. ils n'ont trouvé aucun. Может быть, он что такое плохое, такое сделал против кого-то, чтобы сказать, что он кого-то так убил или зарезал, вот его вина в этом. Peut-être qu'il a fait quelque chose contre qui il a tué quelqu'un, il a fait ceci, on peut lui dire que lui il a fait ça. Non, il n'a pas trouvé. Я вам покажу, какие области
Je montre Ani dans quel iskali domaine. ani ispit valivo. Ils l'ont testé, ils l'ont tenté. Diavolo toje piko on ispit va etiba iminia daragoy. Le diable vient également te tenter, toi et moi, mon frère, Na viernas. sur la Na fidélité. viernas Bogu. Sur la fidélité Na à Dieu. viernas tvoje cerkve. La fidélité à ton église. On pitает тебя ispit va tak, Il пошатнут. essaie également de te toucher dans ce domaine. Молитесь, чтобы не впасть в искушение. Priez pour ne pas céder à la Молитесь, чтобы tentation. когда это испытание на верности придет, чтобы ты мог стоять и сказать нет. Prie pour que quand cette tentation sur la fidélité arrivera, tu pourras dire non, tu puisses demeurer fidèle. Amen. Amen. Молитесь, чтобы не впасть, не согласиться, когда искушение придет. Priez pour ne pas céder et ne pas accepter la tentation. Испытание на верность, это было то, как он поступал. Et la tentation sur la fidélité était comment il agissait. Но погрешности Mais le fait qu'ils ont cherché в его жизни, в его поступках, dans sa vie, dans ce qu'il faisait, подкопать, как называется у нас, вот, подкопать, вот, chez nous on dit on creuse, on cherche. вот, подкопать в его жизни. Какие-то вещи, Chercher какие-то dans sa поступки. vie. Может там какие-то предлоги ему сделать, может там какие-то левые сделки там предложили ему в это время, чтобы посмотреть, он подаст, не подаст. Он остался вообще непоколебимым. Peut-être ils l'ont tenté, ils ont proposé quelque chose qui n'était pas ce qu'il fallait faire. Ils ont vu, mais il n'a pas changé, il est demeuré fidèle. Но он давно у царства. Mais il est Может быть, когда-то он какую-то вещь нарушил. peut-être il y a quelque chose qui n'a pas Вина его была respecté, доказана. qui n'a pas été Нету démontré. ничего. Ils n'ont rien trouvé. Вы думаете, что враг успокаивается? Vous pensez que l'ennemi il va se calmer? Нет. Non. У врага есть самое мощное оружие. L'ennemi a une grande arme. Я вам прочитаю это оружие. Je vais lire. Это cet 5 arme. стих. C'est le verset Запомни это 5. внимательно. Et écoute ça et retiens ça attentivement. Эти люди сказали, Ces gens disent, не найти нам предлога против Даниила, если мы не найдем его против него в законе Бога его. ces gens disent, ces hommes dirent donc, nous ne trouverons aucun sujet contre ce Daniel, à moins de trouver quelque chose contre lui dans la loi de son Dieu. То есть, Ça veut dire мы que- посмотрели на его жизнь. Nous avons regardé à sa vie, Как он живет, как все, но мы не можем найти. Comment il За vit, что comment il fait, прицепиться? nous ne pouvons pas Мы не trouver. можем найти. Nous ne pouvons Но pas так trouver. же не бывает. mais cela n'arrive pas. Теперь, Maintenant. откуда же он черпает силу, чтобы оставаться таким? Et où est-ce qu'il trouve la force pour demeurer fidèle? Откуда же у него сила, чтобы он будет таким без Où il trouve la force pour qu'on ne peut rien retenir contre lui? Откуда у него сила, чтобы оставаться верным? Où il retrouve sa force pour demeurer Откуда у него fidèle? сила, чтобы не было у него ни вины, ничего? Как так? Où il trouve la force pour qu'on ne retienne absolument Поэтому, rien. если нам не найти в его жизни тут, давайте поищем в его духовной жизни. Et si nous ne pouvons pas trouver quelque chose dans sa vie maintenant, recherchons dans sa vie spirituelle. Дьявол не успокаивается. Et le diable ne se calme pas. И на самом деле, Et en réalité, эти люди, они были очень смышленными. ces gens, ils étaient intelligents. Потому что они понимали, Parce qu'ils comprenaient. если он так поступает, Et s'il agit de la sorte, скорее всего, это результат чего-то, который у него есть в духовной жизни. certainement c'est le résultat de ce qu'il a dans sa vie spirituelle. И что здесь? Et qu'est-ce qui est ici? И они поняли. Et ils ont compris. Как они поняли? Comment ils ont compris? Тут не написано. Ici, ce n'est pas écrit. Но мы видим, что были целые сборища, целые собрания. Nous avons vu que c'est un grand rassemblement. Когда люди собираются против Даниила. Quand les gens se mettent ensemble pour parler contre Когда Daniel. люди складываются мысли против тебя, против кого-то, против меня, нет разницы. Et quand les gens mettent ensemble leurs pensées contre toi, contre moi, il y Только a pas de подумайте, différence. люди собираются, чтобы найти, как того упасть, как тут можешь упасть. Essaie de te représenter, les gens se mettent ensemble pour Если бы trouver, ты pour знал, faire сколько tomber. людей ждут твоего падения. Et si tu savais combien de personnes Если бы attendent ты quand tu знал, vas сколько людей tomber. ждут, когда эта церковь упадет и закроется. Et si tu savais combien de gens attendent quand cette Они église va стоят tomber. рядом. Ils sont à côté. Посмотрим, Ils regardent. посмотрим, On va regarder. посмотрим, On va regarder. посмотрим. On va regarder. Мы должны это понимать. Nous devons le comprendre. Есть такие люди. Il y a ce genre de Это personnes. не бесы, это люди. Ce ne sont pas des démons, ce sont Посмотрим, des как gens. куда они пойдут дальше. Nous regarderons où est-ce qu'ils vont Дьявол aller. не изменился. Le diable n'a pas Дьявол changé. не изменился. Le diable n'a Мы pas changé. посмотрим, Nous кто regarderons. ты, Бог или Qui кто, est чтобы qui? посмотреть. De Dieu ou pas de Dieu, pour regarder.
Yes такой. Il y a ce genre de Есть personnes. люди, которые ждут твоего падения. Il y a des gens qui attendent quand tu vas tomber. Ce qu'on выдержит. Et il dit, est-ce qu'il va encore demeurer fidèle là? Верующие. И себя chrétien. возобновили, какой-то, я не знаю что. Il s'appelle chrétien, il a pris ce corps. Прямо святоша какая-то. Maintenant, il devient tellement saint. Прямо святоша. Il devient tellement saint. Все аллилуйя, все у него аллилуйя. Tout ce qu'il fait, alléluia. Есть Il y a противники. Il y И a они ищут. ils recherchent. Тут люди Ici, les gens собрались. se sont Написано rassemblés. здесь, Il что est écrit. и мы, и начальник городов, и те. Представь себе, то есть это все люди, коалиция, целая коалиция. Коалиция, как просто не собирается, все как бы случайно пришли. Всегда есть кто-то один, который начинает что-то. Ici, c'est comme tout le monde s'est rassemblé, il y a eu une coalition. Ça ne se rassemble pas comme ça. Il y a une personne qui commence Никогда et не puis бывает, tout le что monde. вдруг все собрались, Les мы gens против ne viennent того-то. pas. Нет, кто-то всегда. Ты не заметил это, ты Il не y a toujours замечаешь quelqu'un это. qui dit, tu n'as pas remarqué ça, tu n'as А pas ты, remarqué ça. как Et тебе toi, то? comment tu vois ça? Это Даниил, dit, вообще а, ça, je vois pas, какой-то c'est Daniel. еврей, он даже не местный. C'est un juif, c'est même pas celui d'ici. И он здесь. Et il est ici. И он, Бог его как-то дар его поднимает. Et Darius l'a И élevé. теперь ему дал уже такую позицию. Maintenant, on lui a donné telle position. А кто знает, вдруг завтра он и будет царем здесь вместо Qui Дарьи, le кто sait, его peut-être знает. demain, on va Да le mettre нет, roi. надо найти, как его каким-то образом On va остановить. trouver comment l'arrêter, comment le faire Какие у тебя tomber. мысли есть? Quelles sont tes idées? Да я думаю, что он там ворует, а он окажется, что он не ворует. Je pense Я qu'il искал, не volait, нашел mais il ничего. vole pas. J'ai cherché, А j'ai pas тот, я trouvé. тоже ничего не нашел, но он такой верный. Я подумал, что там, я начал говорить плохо о Дарье, я ему говорю плохо о Дарье. Он сказал, не, как бы даже не плохо, но это его руководитель, он остается верным Дарье. Et je lui ai parlé mal de Dari pour voir s'il devait être fidèle. Il a dit oui, non, mais moi je ne tombe pas dans ça, il est demeuré fidèle. А другой, я поискал во всех архивах, там он нигде никогда не нарушал, он ничего не найти вины против него. L'autre dit que j'ai regardé dans tous les archives, on n'a rien trouvé qu'il n'a pas respecté. И всегда есть кто-то, который что-то знает. Il y a Всегда. toujours quelqu'un qui connaît quelque chose. Подождите, у меня есть мысль. Attendez, j'ai une idée. У меня есть мысль. J'ai une idée. Я помню. Je me rappelle. Я часто вижу, что он часто молится. Je vois souvent Он lui, il часто prie. молится. Souvent il prie. Я вижу, я не знаю, что он там делает, но он Je открывает vois- свое je окно sais pas qu'est-ce qu'il и fait смотрит là-bas. на Иерусалим, и там что-то махает руками, махает, да? Или правильно, махает, машет, да? Он машет руками, я не знаю, что он там делает, но он там что такое делает. Je sais quelque chose il fait là-bas, mais je vois, il ouvre sa Когда porte ты vers видел? Jérusalem, il prie Да les что mains, когда? les mains. Каждый Il день. dit, il le fait chaque jour. Не, это еще ничего. 3 раза он C'est делает pas une fois, в mais день. 3 fois par jour, il le fait. Да ты уверен? И ты Уверен. Давайте sûr? проверим, On va точно ли vérifier. так. On va vérifier. Пришли сами. Ils sont venus eux-mêmes. Посмотрели, и Ils ont правда regardé. Даниил молится. Ils ont dit, Раз. ils ont vu Потом notre еще в обед prière. еще молится. Вот еще Il est вечером venu молится. encore à midi, à 1 Точно, heure ты был soir. прав. Et tu avais raison. Один раз сделал. Une fois, Мама ils ont сказала, fait. да, неделю, 2 недели. Это уже я Une semaine, 2 добавляю. semaines. C'est moi qui ajoute. Это соус, я добавляю соус. Je mets juste la sauce. И они убедились, потому что им, для того, чтобы взять это решение на уровне постановления, они должны были убедиться, что это то, от чего Даниил никогда не отходит. Вы понимаете, о чем? Et pour qu'ils puissent prendre quelque chose pour le retenir sur l'option qu'on puisse avoir un arrêt, il faut trouver quelque chose que Daniel faisait régulièrement. То есть они должны знать, Ils devaient что savoir. точно мы видим, что он не отходит от этого. Nous voyons qu'il le fait de Что façon он fidèle. остается всегда постоянно в этом. Il est constant dans ça. Потому что они не придут сегодня такой указ. Завтра царь, извини, мы еще другой указ придумали. Нет, они играют на ва-банк. Это последняя наша возможность, последний бой, решительный бой наш последний. Вот. Поэтому точно это мы не промажем. Et ils viennent, c'est pas pour dire au roi aujourd'hui tel décret, demain ils non. Ils sont venus pour leur dernière victoire, leur dernier combat. Ils ont mis toutes les cartes ensemble. И они нашли этот закон. Et ils ont trouvé cette loi. Нашли закон. trouvé la loi. Вот закон. Voici la loi. Вот закон. Voici la loi. Вот он. Voici. Если мы скажем, чтобы никто не молился, Si nous disons que personne ne puisse prier, и так как они не знали, какому Богу Даниилу молиться, et comme ils ne savaient pas quel Dieu они Daniel priait, постраховались. Ils ont И сказали, кто молится любому Богу или любому человеку. ils ont dit, on mettra le décret que celui qui prie n'importe quel Dieu, n'importe quelle Потому что personne. они не знали откровения, что кому он молится, какому Богу. Он говорит, они на всякий случай взяли всех, все боги и всех людей, кроме одного человека, только Дарьи, все. Ils ont pris la révélation, ils ne savaient pas c'était quel Dieu que Daniel prie. Потому что они могли сказать, все боги, а Даниил сказал, я молюсь какому-то человеку, допустим. Они сказали, нет, пострахуемся никакому Богу и никакому человеку. То есть
kuromito katibia sio. Pour l'assurance, c'est dit, tu peux n'importe quel Dieu, tu pries aucun Dieu, ni homme, sauf le roi Darius. Yani pishik sario. Ils sont venus voir le roi. Vota ko takoi ukaz mi prinyali etabu karasho. Voici, nous avons pris l'option de qu'on donne cette décision. Nutsari no yemusho no karasho davati ukaz preparvishe mukaz. Le roi dit, ok, mais c'est bon, mais on va signer On le n'est décret. pas animal, Il ne comprenait pas. Buli kita za kulisni igre preskadil. Il ne savait pas qu'il y avait des jeux dans les coulisses. On duma shwe muka kita ukaz narmani padayut shbe on для управления страны. Ils pensaient que c'est un bon décret qui leur donnait. No ani rishali sa iva prose. Oh, eux, ils étaient en train de résoudre les problèmes. Ibul parpisan ukaz. Et le décret a été signé. I aglashon. Et il a été publié. Что никто, Que personne, никто, абсолютно никто, absolument personne, в течение 30 дней pendant 30 jours, не должен молиться никакому Богу, никакому человеку, кроме Дары. ne doit prier aucun Dieu, aucune personnalité, sauf Darius. Это был закон как перс и медиан. То есть перс и медиан это же закон, который не меняется, не подлежит изменению. C'était un décret comme la loi de Perse et Médiane qui ne change jamais, qui est irrémédiable, irrévocable. Это было больное место. C'était le point qui faisait mal, le bas blesse. Это было именно больное место для Даниила. C'était le bas blesse de Daniel. Потому что именно молитва Parce que c'est la prière была источником qui était его la source силы. de sa force. Именно молитва позволяла ему выдерживать все, что происходило там, то, что они могли увидеть. Et c'était la prière qui le permettait de demeurer fort par rapport à ce qui se passait là-bas. Знаете, молитва Vous savez, la prière, – интересная вещь. c'est une chose intéressante. Нету ничего, которое было бы настолько сильно атаковано в церкви, кроме молитвы, как молитва. Il n'y a pas quelque chose qui est beaucoup attaqué dans l'église à part la prière. Вы можете видеть тысячную церковь. Vous pouvez voir une église avec 1000 personnes. Приходите на их молитвенное собрание. Venez à leur culte de prière. Вы увидите настоящую церковь. Vous allez voir la réalité de l'église. Потому что Parce que наш враг, notre ennemi, он знает, il sait что у него нет противоядия против молитвы. qu'il n'a pas quelque chose qui peut aller contre la prière. У него нет ничего, чтобы удержать силу молитвы. Il n'y a absolument rien pour retenir la puissance de Однако, la prière. En même temps, У него нет силы, чтобы остановить молитву, il n'a pas la puissance pour arrêter la prière, но у него силы остановить, чтобы люди не молились. mais il a la force, la puissance pour arrêter que les gens ne prient pas. Amen. Amen. Я повторяю. Je répète. Молитву остановить, само силу молитвы, он не может остановить никак. Il ne peut pas arrêter la puissance de la prière, Но он может mais il peut повлиять на тех, которые должны молиться, influencer sur ceux qui peuvent prier, чтобы они не молились. que eux ils ne prient pas. За мое не очень, за мою, так скажем, как сказать, стаж христианский, если так можно говорить, Pour mon stage chrétien que j'ai, больше 20 лет, plus de 20 ans, даже в церквях, когда возникали проблемы, même dans les églises quand il y avait des problèmes, редко ты услышишь, что проблемы возникают в молитвенном служении. c'est vraiment difficile d'entendre que c'est au niveau du culte de la prière qu'il y a eu un problème. Потому что обычно молитвенное служение – это то, что не на сцене, не все видят. Parce que le ministère de la prière, c'est pas sur la scène, on ne la voit pas. Это не то, что как привлекает, как сказать, да, которые, оно обычно другой день, когда менее торжественно, когда, вы понимаете, то есть молитва. La prière se fait souvent pas le jour que tout le monde vient, mais c'est un autre jour qu'on le fait qu'on ne le voit pas. Проповедовать Prêcher, может. chacun peut prêcher. Фактически каждый человек может проповедовать. Фактически, chacun peut prêcher. Можно проповедовать под вдохновением от Духа Святого. On peut prêcher avec ce que l'Esprit Saint-Esprit te donne. Можно
так скажу тоже, проповедовать, потому что ты выучил, ну как сказать, хорошая память, да, наизусть как-то ты можешь быть оратором. On peut prêcher parce que tu es un bon orateur. То есть ты знаешь, ты услышал, ты взял просто каким-то образом и передал. Et tu as transmis ce que tu as reçu. Сейчас есть много школ. Maintenant, il y a beaucoup d'écoles. Школа подготовка апостолов, подготовка, я не знаю, чего, пророков, пасторов, все. La préparation des apôtres, des pasteurs, des prophètes. Но молитвенников не хватает. Mais il n'y a pas assez de gens qui prient. И обычно мало идут туда в это служение. Et souvent, il n'y a pas beaucoup de personnes qui vont dans ce ministère. Я скажу больше. Je dirais un peu plus. Жизнь любой церкви. La vie de n'importe quelle église. Знаете, в последнее время я много размышляю над моим христианством. Vous savez, ces derniers temps, je réfléchis beaucoup sur mon christianisme, Над моим христианством sur прежде ma всего. vie chrétienne. И невольно я проецирую это на церковь. Et inconsciemment, je fais la projection sur Я l'église. смотрю тоже на церковь. Je regarde moi à l'église. В чем почему сегодня церкви слабые? Pourquoi aujourd'hui l'église est faible? Я понял одно. J'ai compris une chose. Нет молитвы. Il n'y a pas la prière. И второе. Deuxièmement, Нет учения. il n'y a pas l'enseignement. Когда мы покаялись в свое время, Et quand nous avons donné notre vie au Seigneur, я à не говорю, notre что мы temps, лучше, просто потому что когда я покаялся, я помню то, что когда я покаялся. je ne dis pas parce que c'est mieux, mais je me rappelle quand on a donné notre vie au Seigneur, Были il y avait молитвенные собрания, les cultes de prière, были ночные молитвы, il y avait les prières qu'on faisait la nuit, было среди недели собрания, когда было учение, il y a au milieu de la semaine des cultes quand il y avait des enseignements, и в воскресенье обычно это проповеди. et dimanche, comme d'habitude, c'était la prédication. Проблема сегодняшней церкви, Le problème de l'église d'aujourd'hui, и в том числе нашей церкви, в чем ее слабости? et notre église, en quoi est sa faiblesse? Потому что у нас Parce que nous avons, в воскресенье dimanche, пастор должен питаться в проповеди, le pasteur doit essayer dans la вносить prédication, какие-то элементы учения. tu dois mener un élément de l'enseignement. То есть он питается и учит, и проповедует, хотя больше, потому что в воскресенье это проповеди. То есть в воскресенье люди приходят, ты должен людей вдохновить, вы понимаете, то есть, как сказать, давать людям выход из положения, люди должны выйти окрыленными с выходом из их жизни, из положения ситуации, потому что есть надежда, все. Но во время учения тебя могут учить от начала до конца, что если ты не покаешься, ты можешь пойти в ад. Et vous savez, quand on vient dimanche à l'église, en principe, c'est la prédication. Le pasteur te donne des éléments qui vont te permettre de sortir de tes situations, de repartir. Mais l'enseignement, c'est là où on va te dire, si tu ne te réponds pas, tu vas aller en enfer. Во время учения тебя учат о плоти и о духе. То есть плотской человек, духовный человек. Et quand il y a l'enseignement, on te parle par rapport à l'esprit et à la chair. Une personne qui marche par la chair et une personne spirituelle. Во время учения тебе учат, что такое вера. Pendant l'enseignement, Не on проповеди. t'apprend c'est quoi la foi. Mais ce n'est pas la prédication. Но так как одно собрание получается, Mais comme on a seulement un seul culte, ты как пастор, ты tu comme pasteur, тебе приходится, Господи, изощряться каким-то образом, tu essaies de t'étirer, чтобы и была и молитва, Okay. было и какое-то учение там внутри, каким-то образом, было и проповеди. qu'il y ait la prédication et l'enseignement et la prédication. Вот почему церковь слаба сегодня. Voilà pourquoi l'église est faible aujourd'hui. Не хватает молитвы. On n'a pas assez de prière. Но не молитвы, они сами собой не появляются. La prière elle-même, elle n'apparaît pas comme ça. Говорит, не хватает молитвы, это неправильно. Не хватает молитвенников. Dire qu'il n'y a pas assez de prière, ça ne sera pas juste. Il faut dire qu'il n'y a pas assez de gens qui vont prier. Потому что молитвы приходят от тех, которые молятся. То есть не хватает тех людей, которые молятся. Parce que la prière vient des personnes qui prient. Donc il n'y a pas assez de personnes qui Поэтому vont prier. здесь эти враги, Voilà pourquoi ici, ces ennemis, эта коалиция, cette они coalition, знали, ils savaient
Nam нужно просто остановить этого человека, даже только в течение месяца. Они сказали год. Nous avons besoin d'arrêter cette personne, même pendant un mois. Ils l'ont dit pendant 12 mois, une année. Мы бы с тобой сказали бы, ну ничего, на месяц, ну потерпим на месяц, не будем молиться, ничего страшного. On disait, pendant un После mois, начнем on n'a pas молиться. prié. Что C'est тут pas такое? grave. De toute façon, tu ne pries pas. Есть нечто, Il y a quelque chose которое никто не может тебя запретить. que personne ne peut t'empêcher. Одно из них это молиться. Une de ces choses, c'est la prière. Амин. И интересно, что не только никто не может запретить, и у тебя всегда есть возможность молиться. Et non seulement que personne ne peut t'empêcher, mais tu as toujours la possibilité de prier. Теперь начни подумать. Maintenant, essaie de Даниил penser. узнал об этом. Daniel a Он appris узнал cela. об этом указе. Il a Он pris знал connaissance об de ce указе. décret. Il a pris connaissance de ce Но décret. он продолжал молиться так, как он всегда молился. Il a continué à prier comme il priait d'habitude. Вопрос La question, нам сегодня. toi et moi aujourd'hui, Если нужно, как мы говорим, мое духовное состояние, мою духовную жизнь, мой духовный уровень, люди так любят такими терминами апеллировать. et comme les gens me disent souvent ma vie spirituelle, mon niveau spirituel, les gens m'utilisaient ce genre de termes. Духовная жизнь определяется La vie spirituelle est définie двумя основными критериями. deux critères de base, Молитва la prière и даяние. et les donations. Я не говорю деньги, сразу вы не Je думаете, ne dis pas l'argent, ne pense pas seulement à l'argent. именно Бог отдал Сына, да? То есть, Dieu a именно donné эта son расположенность давать. Et c'est cette intention de donner, Молитва la prière и расположенность давать. et le fait d'être dirigé à donner. Если в твоей молитвенной жизни Si dans ta vie de prière, ты обнаруживаешь, et tu remarques что ты уже не то, что месяц, как у Даниила здесь, не то, что 3-4 дня, ты не молишься, et tu remarques pas comme ici chez Daniel, mais tu remarques que toi tu ne pries plus, задай себе вопрос, pose-toi la question, о каком духовном уровне ты говоришь? de quel niveau spirituel tu parles? О каком духовном уровне? On parle de quel niveau spirituel? Как только Seulement quand дьявол le diable умудряется увести молитву essaie de déplacer ta prière из жизни человека, de la vie d'une personne, через время он Avec le заполнит temps, это нехорошими вещами. il va remplir ce vide avec des mauvaises choses. Молитва – это та сила, которая помогает тебе, которая помогает мне сопротивляться искушению, которое неизбежно настанет. La prière, c'est cette puissance, cette force qui nous permet de ne pas céder à cette tentation qui viendra. Дорогая церковь, Bien, chère Église, если мы с вами si vous et moi, не склоним колени и не вернемся к Богу в молитвах, que nous n'inclinons pas nos genoux pour revenir à Dieu dans la prière, нам будет тяжело. ça sera difficile Будем pour nous. постоянно ругаться. Nous allons tout le temps avoir des Почему? disputes. Pourquoi? Потому что мы будем жить по плоти, мы будем эмоциональными больше всего. Parce que nous allons vivre par la chair, nous serons émotionnels. Эмоциональный человек не означает, что он всегда духовен. Нет. Une personne émotionnelle ne veut pas dire qu'il est tout le temps spirituel. Non. Я по себе замечаю. Et je remarque en Когда moi-même, какое-то время моя молитвенная жизнь падает, quand je remarque que ma vie spirituelle de prière tombe, я более эмоционален. je deviens beaucoup plus émotionnel. Ну, в плохом смысле. Быть эмоциональным – это неплохо. То есть мы же люди. Я имею в виду эмоциональным, как сказать, ну, в негативную сторону имеется в виду. То есть реакция, знаете, какая-то вещь наступила, ты уже, ну, завелся и так далее. Вот, я именно это имею в виду. Je dis émotionnel dans le côté négatif parce que tu commences à réagir à tout ce qui ne se passe pas bien, tu réagis immédiatement. Нет у нас сдержанность. Il n'y a pas le fait que nous pouvons nous contenir. Почему? Pourquoi? Ну, потому что молитва, как якорь, который помогает нам держать все в, как сказать, в духе, мы им, то есть мы не даем места молитве в нашей жизни. La prière comme l'arc qui nous permet de contenir tout cela,
nous ne donnons plus la place. Теперь подумай сам над собой. Essaie maintenant de penser toi-même par rapport à toi. Как идет твоя молитвенная жизнь? Comment va ou bien évolue ta vie de prière? Вот, подумай, и мы говорим, почему служение без порядка, почему то не растет, почему то. Давайте подумаем, как наша молитвенная жизнь. Souvent, nous nous posons la question qu'il y a le désordre dans le ministère, ça là, ça ne marche pas. Posons-nous la question, comment va ta vie de prière? Не говори мне, что нет у меня времени. Ne me dis pas que je n'ai pas le temps. Я знаю. Je sais. Что когда что-то такое настанет очень трудно, мы найдем это время. Придумаем, откуда он появляется. Бог же дает нам 2 часа дополнительно, 24 часа. Раз у тебя проблема, давай еще дополнительно 2 часа. Нет. Мы из этих же 24 часа, которые у нас в раньше были, мы находим какое-то время на коленях, начинаем молиться Богу. Et quand nous avons un problème, nous trouvons le temps de commencer à prier. Ne dis pas que Dieu te donne 2 heures de plus parce que tu as un problème quand tu as prié. Mais dans tes 24 heures que tu avais avant, tu trouves le temps, tu te mets à genoux et tu commences à prier. Мы начинаем просто вызывать к Богу. Nous commençons à Мы prier начинаем à Dieu. ходатайствовать. Nous commençons Мы à вспоминаем, что prier. есть Бог, Nous dit qu'il y a un Dieu которому все возможно, qui peut tout который accomplir, действует. qui agit. Но теперь, почему бы нам сейчас не начинать молиться, не уделять это время для молитвы? Pourquoi nous ne commençons pas à le faire maintenant et de donner ce temps pour la prière? Дорогая церковь, Bien-aimé, Даниил здесь пример. Daniel ici c'est un exemple. Он знал, откуда сила. Il savait Он знал, d'où откуда у il него все. Il savait d'où Поэтому il он знал, если нарушат источник, Il savait все que- остальное потеряется. Si on touche la source, il va tout perdre le reste. Источник La source, – это молитва. c'est la prière. Служители, Serviteur, служители, serviteur, ты служишь. Tu sers. Где твоя молитвенная жизнь? où est ta vie de prière? Человек, который называет себя служителем. N'importe quelle personne qui s'appelle Где твоя serviteur, молитвенная жизнь? où est ta vie spirituelle de prière? Я не спрашиваю, чтобы вы мне ответили, где это риторический вопрос. Себе самому задай. Je ne pose pas la question pour que vous répondez, que vous-même vous vous posez la question, où est ta vie de prière? Нам нужно Nous avons besoin понимать, de comprendre что если Иисус, si Jésus, que Jésus-Christ молился, priait, Христос молился. Jésus-Christ И самое priait. интересное, Ce qui est все, intéressant, что я говорю tout сейчас, ce que je dis maintenant, вы об этом давно знаете. vous connaissez ça depuis longtemps. Теперь задумайтесь только. Maintenant, essayez un peu de penser. Почему? Интересно, что мы об этом все знаем, только мы не делаем. Почему? Nous connaissons tout ça là, mais nous ne le faisons pas. Потому Pourquoi? что дьяволу, Parce que le врагу, diable, удается каким-то образом il réussit de quelque manière que убедить ce soit, нас, de nous convaincre что и так не нужно. et que tu n'as pas Бог besoin все de prier. знает. Dieu connaît tout. Благодать Божья достаточно. La grâce de Dieu est assez. Извините меня, Excusez-moi, никто из людей не скажет, что у него было больше благодати, чем у Христа. personne ne me dirait parmi les humains qu'il avait plus de la grâce que Jésus-Christ. Если закон был дан через Моисея, Si la loi a été donnée au travers de Moïse, Иисус явил благодать. Jésus a montré la grâce. Он явил благодать воплоти. Он и был благодать, Et lui, Христос. il a révélé la grâce et lui, Но il était эта la grâce. благодать молилась. Et cette grâce priait. Это благодать. Христос, Он есть благодать воплоти. Jésus-Christ est la grâce en chair. Закон, там, это La loi. Иоанн 1, наверное, там Jean около 10 стиха, наверное, 10 или в этом, вот. Закон был дан через Моисея, но благодать и истина, они пришли через Христос. La loi a été donnée par Moïse, et la vérité et la grâce a été donnée par Jésus-Christ, est venue par Jésus-Christ. И написано в Тите, написано, что явилась благодать Божия, научающая и так далее. То есть явилась благодать, благодать явилась, она пришла. Это Христос, и Христос и есть благодать. Et il est écrit qu'il est venu la grâce de Dieu, Jésus-Christ. Но эта благодать Mais cette grâce, проводила время в молитвах. elle passait du temps dans la prière. Эта благодать Et cette grâce находила время, чтобы молиться и с постоянством. trouvait le temps de prier et avec constance. А мы хотим Et nous voulons делать его дела без молитвы. faire son œuvre sans la prière. Мы хотим каким-то образом проскочить. Nous voulons sauter. Поэтому, дорогая церковь, Voilà pourquoi, дорогие chers братья и époux, сестры, bien-aimés, у меня даже не хватает дерзновения просить, чтобы вы за меня молились. Потому что если вы даже не имеете молитву для себя самих, причем тут я? je n'ai même pas le courage de vous demander de prier pour moi, parce que si vous ne priez même pas pour vous-même, à plus forte raison de demander de prier pour moi. Церковь должна L'église. строиться на молитве. L'Église doit demeurer dans la prière.
Молитва нужна. On a besoin de la prière. И самое интересное, каждый человек может молиться. Даже ребенок может молиться. Ce qui est intéressant, chaque personne peut prier. Même l'enfant peut prier. Даже когда маленький ребенок много не понимает, говорит: о, Боженька, Боженька, пожалуйста, Боженька. Это молитва. Même un petit enfant qui comprend peut dire: oh Dieu, oh mon Dieu. C'est ça la prière. Но мы с вами, Mais vous et moi, там, где у нас есть жизнь, là où nous avons la vie, там, где у нас сила, là où il y avait la, там, где, казалось бы, все должно быть, là où nous pensons que nous devons avoir tout, мы знаем, повторяю, мы знаем все, то, что вы сказали. Нет для вас, я не думаю, что тут какой-то христианин, который об этом не знает. Нет такого христианина. nous savions tout. Il n'y a pas un chrétien qui ne connaît pas ce que je suis en train de dire. Знаете, если этого нет в твоей жизни, Et si cela il n'y en a pas dans ta если vie, этого нет в моей жизни, si cela il n'y en a pas dans ma vie, значит, ça veut dire, где-то quelque part, дьяволу или противнику удалось нас где-то обмануть. ou bien le diable ou l'ennemi, quelque part, a réussi à nous mentir. Где-то нас обмануло. Quelque part, il nous a menti. Или в наше время, Ou bien dans notre temps, или по поводу нашей работы, ou bien par rapport à notre или, travail. то есть где-то он смог нас, или же просто насколько мы думаем, что мы такие христиане, что мы даже больше, чем Христос. Et ou bien quelque part, ou bien nous pensons tellement que nous sommes devenus tellement de chrétiens, plus que У Jésus-Christ. нас благодать настолько, что молиться не нужна. Nous avons tellement Мы de больше, grâce чем que nous n'avons plus Христос. besoin de- nous sommes comme Jésus-Christ. Поэтому Бог, Он мой папа, я с Ним: папочка, хорошо, аллилуйя. И все. Мы так думаем: дорогие, если ты стоишь, берегись, чтобы не упасть, потому что падение близко. Если нет молитвенной жизни, молитва это есть якорь. Et vous saviez, pour ne pas dire que tu es proche de Père, si tu es debout, fais attention pour ne pas tomber, parce que tomber c'est proche. La prière, c'est ça qui te rapproche du Père. Молитва это то, что поможет. La prière, c'est ce qui va aider. Молитесь, чтобы не впасть в искушение. Priez pour ne pas céder à la tentation. Молитесь, чтобы когда что придет, вы не отпали. Priez que quand la tentation Значит, viendra, que vous ne молитва céderez это pas. и есть противоядие против падения. Vous savez, la prière, c'est ce qui est l'antipoison contre le fait de А искушение tomber. может быть разное. Il y a beaucoup de Даже tentations. богатство это искушение. Même la richesse, c'est la tentation. Если у меня деньги, если у меня время, чтобы зарабатывать все, но нет времени для молитвы, это тоже искушение. Et si j'ai le temps de gagner plus d'argent et j'ai pas le temps pour la prière, c'est Я aussi не une говорю, что мы там tentation. плохо работали, я просто поймите правильно. Je ne dis pas de ne pas travailler, mais comprenez-moi très bien. Как Balance. расположение вещей на своих местах, то есть баланс должен быть Tu правильный. veux mettre des choses à leur place, il doit y avoir une balance. Но христианин не может жить без молитвы. Mais le chrétien ne doit pas vivre sans Христианин не la может prière. ходить просто без молитвы. Le chrétien ne peut pas marcher sans Еще la prière. хуже, не может служить без молитвенной жизни. Et encore pire, un serviteur ne peut pas servir sans la vie de Ты prière. выходишь сюда, ты не молишься. А какое-то служение, что ты даешь, кому ты даешь? Tu sors ici, tu es là-bas, tu pries. Quel est ce ministère? Tu donnes quoi? Или я сам выхожу, не молюсь. Что за проповеди, что я делаю? Ou bien moi-même, je sors ici, je n'ai pas prié. Quelle est cette prédication? Qu'est-ce que je Дорогие, fais? Bien я aimé. говорю и вам, и себе, нам всем. Je parle à vous, à moi, nous tous. Не нужно только молиться, потому что тебе нужно служить, это где ты молишься. Это нет. Молитва это должно быть с постоянством, это как час жизни. Я не знаю, как правильно тут, какое слово, дайте мне какое-то слово, ну. Образ жизни, как дыхание, как образ твоей жизни. La prière, c'est comme d'habitude, tu le fais comme ce que tu fais dans ta vie, comme le souffle. Зачем такой марафет? Выходить сюда, о, мы помолимся, аллилуйя, аллилуйя. Выходит неделю, ты даже не молишься, ты даже не знаешь, что такое молитва за неделю. Et pourquoi tu es ce marathon, tu sors ici, tu dis on va prier, alors pendant une semaine, tu n'as même pas prié. Tu И sais мы pas c'est quoi la хотим, prière. чтобы церковь была сильная, чтобы чули свои знамения, все. Секрет, дорогие, если церковь склонится, будет смиряться, будет искать лицо Господа, то мы увидим все, о чем Библия говорит. Et le secret est que si l'église s'entend, s'infléchit ou commence à prier, rechercher le Seigneur, nous allons voir tout ce qui est écrit dans la Bible. Дорогие, Bien-aimés. скажешь: о, Dis, oh, что он такой разорался? Que Я говорю, pourquoi il crie точно comme ça? сам не молился. Certainement, lui-même, il n'a pas prié. Дорогие, я Bien и aimé. вам говорю, Et je vous dis à vous, и себе говорю. Et je parle à Поймите moi-même одно, aussi. когда я проповедую, я и вам, и себе проповедую. vous savez, quand je prêche à vous et à moi-même Потому что aussi. мне тоже молитва нужна. Parce que moi aussi, j'ai besoin de la prière. Но и вам она нужна. Et vous avez pas besoin de la prière. Молитва помогает нам Mais la prière nous не aide принимать плотские решения. de ne pas prendre des décisions par la chair. Аминь. Amen. Давайте встанем. Mettons-nous debout. Мы продолжим о молитвах в следующее собрание. Nous allons continuer le prochain. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Святые Божьи люди,
Bien na samом aimé. деле молитва нужна. En réalité, on a Поэтому besoin de la сегодня prière. Voilà pourquoi просто aujourd'hui, для себя soi-même. это не отчитываться перед тем. То есть ты самому себе отчитываешь, сам c'est pas себе. se justifier devant qui que ce soit. Toi-même, Где tu te моя justifies молитвенная toi-même. жизнь? Pose-toi la question. Где Où est ma моя vie молитва? de prière? Я служитель. Je suis serviteur. Да. Oui. Я выхожу, я проповедую. Je viens ici, je prêche. Но есть ли у меня молитвенная Est-ce жизнь? que j'ai la vie de prière? Я выхожу, я пою. Je chante, je sors, je Есть chante. ли у меня молитвенная жизнь? Est-ce que j'ai la vie de Что я prière? людям передаю? Qu'est-ce que je transmets aux gens? Я служу людям. Je sers les gens. Что я им передаю? Qu'est-ce que je leur transmets? Дорогие, Bien-aimés, я как пастор, comme pasteur, моя основная забота, mon travail principal, чтобы церковь была укреплена. que l'église soit affermie. Мы будем праздновать 9 лет. Nous allons fêter nos 9 ans. Но Mais многие вещи будем менять, многие вещи. il y a beaucoup de choses qu'on va changer. Потому что жизнь церкви не может так идти дальше. Parce que la vie de l'église ne peut pas continuer comme ça. Слишком много плоти. Il y a beaucoup de la chair. Слишком много Il y плоти. a beaucoup de la chair. И этой причины, Et par cette raison, потому что нет молитвы. parce qu'il n'y a pas la prière. У Иисуса не была самая большая церковь в мире. Jésus n'a pas la plus grande église. В его время он не имел самую большую церковь в мире. Dans ce temps, il n'avait pas la plus grande église dans le monde. 12 апостолов, Il y avait 12 disciples, 70, 70. а потом еще 400, когда нашлись после его воскресения. Après encore 400 qui se sont retrouvés après qu'il ait été. А у Павла, у Тимофея были целые города. Et Paul et Timothée, ils avaient des villes. Вы понимаете, о чем? Речь, суть церкви, L'objectif, чтобы были ученики. qu'il y a des disciples. Иисус пришел, чтобы люди стали учениками. Jésus est venu pour que les gens deviennent des disciples. Ученики. Les disciples. Ученики. Les disciples. Людям, которых можно обучать. Les gens qu'on peut enseigner. Не люди, которые уже думают, что их нельзя обучать. Ce n'est pas les gens qui pensent qu'on peut Если plus у enseigner. человека такой, что меня нельзя обучать, ты уже не ученик, ты уже Христос. Si tu penses qu'on ne peut plus t'enseigner, tu n'es plus disciple, tu es déjà Jésus-Christ. Но, наверное, мы все ученики еще. Certainement, nous sommes tous des disciples. Ученик, основная характеристика это обучаемость. То есть человек, который обучаемый. La caractéristique d'un disciple, c'est une personne que peut apprendre. Вот такой ученик прежде всего. Voici ce qu'est un disciple. Поэтому сейчас будем молиться. Voilà pourquoi nous allons prier maintenant. Чтобы Бог укрепил нас. Que Dieu nous a fait Чтобы Бог возродил молитву в нашей жизни. et que Dieu ramène la vie de Я Dieu dans молюсь, чтобы notre Бог vie. возродил молитву в моей жизни. Je prie que Dieu Я puisse, молюсь, чтобы Бог возродил молитву в твоей жизни. qu'il puisse le faire dans ta vie également. Она нужна тебе. Tu en as besoin. Потому что твои сражения, твои искушения, я их не встречаю. Ты их встречаешь прежде всего. Parce que tes combats, tes tentatives, c'est toi qui les rencontres. Конечно, потом ты можешь принести, мы можем вместе сражаться, но когда они приходят, сначала ты стоишь на этом фронте сначала. Peut-être tu vas les amener, mais quand ils arrivent, c'est toi qui les affrontes. Поэтому ты должен быть готовым. Parce que tu dois être prêt. Ты должен стоять, Tu dois être debout. сражаться, Combattre как добрый воин. comme un bon soldat. Аллилуйя, Господь Бог. Alléluia, Seigneur. Благодарим Тебя. Nous te remercions. Благодарим Тебя, Nous Иисус. te remercions, Jésus. О, спасибо Тебе, Господь, Ты Oh, здесь. merci, Seigneur, tu es ici. Спасибо Тебе, Господи Боже. Merci, Seigneur Dieu. Господь, мы молимся Тебе. Prions. Я в том числе, Господь, Et moi, en même temps, вместе с церковью, avec l'Église, Господь, мы каемся. Seigneur, nous nous repentons. Мы каемся, Господь Бог, Nous nous repentons, Seigneur, за то, что мы оставили молитву. du fait que nous avons laissé la prière. Мы каемся, Господи Боже, Nous nous repentons, Seigneur, за то, что мы начали идти своими силами. du fait que nous avons commencé à marcher avec nos forces. Мы начали идти по инерции, Nous avons commencé à marcher par inertion, опытом. par expérience. Но нету основы. Non, il n'y a pas la base. Господь Бог, Seigneur Dieu, мы каемся как церковь, nous nous repentons en tant qu'Église, что мы не давали молитву должное место в доме Твоем. que nous n'avons pas donné à la prière la place qui se doit dans ta maison. Ведь Иисус, Jésus-Christ, Ты сказал, tu as dit, дом мой ma maison домом молитвы наречется. sera appelée la maison de prière. Ты
Ti gavaril. Tu as dit So dom moj. que ma maison, To jest cerkev moja. ça veut dire que mon église, Это дом молитвы прежде всего. c'est la maison de la prière avant tout. Храм. C'est le temple, Это место молитвы прежде всего. c'est l'endroit de la prière avant tout. Потому что молитва открывает духовный мир. Parce que la prière ouvre le monde spirituel. Потому что молитва притягивает твое присутствие. Parce que la prière attire ta présence. Потому что молитва это те жертвы, которые каждый может принести. La prière, c'est les offrandes que tout un chacun peut apporter. И тебе нравится, когда эти молитвы возносятся к тебе. Et tu aimes quand ces prières montent vers toi. Тебе нравится. Tu aimes. Потому что они словно этот фимиам, который поднимается. Parce que tout cela, c'est comme la fumée qui monte vers toi. И ты обоняешь это. Et tu trouves ça agréable. Господь Бог, Seigneur Dieu, я прошу, чтобы молитвы вернулись в наши дома. je demande à ce que la prière revienne dans nos maisons. Я молюсь, Господи, молитвы вернулись в наши дома. Je prie que la prière revienne dans nos maisons. Чтобы каждый из нас, он мог иметь эту тайную комнату, это тайное время, когда он молится. Et que chacun d'entre nous puisse avoir cette chambre de prière, ce temps de prière. Я молюсь, Господь, чтобы служители вернулись к молитве. Je prie que les serviteurs reviennent à la prière. Чтобы не случилось, как с Самсоном, Que ça ne soit pas comme avec le cas de Samson, который думал, что он всегда готов. qui pensait qu'il est toujours prêt. Но он же не знал, что его усыпили бдительности и его побрили уже. Et il ne savait pas qu'on lui a donné quelque chose et qu'on l'avait déjà rasé. И он сказал, я пойду, как и прежде. Il dit, j'irai comme d'habitude. Но не получилось, как и прежде. Mais ça n'a pas fonctionné comme Потому что силы уже не было. parce qu'il n'avait plus la puissance. Господь Бог, Seigneur Dieu, дай нам осознавать, donne-nous de reconnaître чтобы мы вышли из этой спящей ситуации, из этого спящего положения. et que nous sortons de cette position de ceux qui sont endormis. Господи Боже, Seigneur Dieu, чтобы мы вышли из этого сна, et que nous sortons de ce rêve, мы вышли из этого обмана дьявола, et que nous sortons de ce mensonge du diable. и мы в смирении начали молиться. Et avec humiliation, Чтобы, Боже, мы взяли сегодня веник духовный. et que nous prenons aujourd'hui le balai spirituel Мы начали убирать эти наши духовные комнаты. pour nettoyer nos chambres. Мы убрали эти сиденья, эти стульчики, которые мы там поставили. Но мы вернулись туда на колени в молитвах. Et que nous enlevons les chaises que nous avons là-bas, que nous repartons là-bas à genoux pour la prière. Господи Боже, Seigneur Dieu, я прошу за Твою церковь. je demande pour ton église. Я прошу за церковь, Господи Боже. Je prie pour l'église. Чтобы молитвы святые возносились из этого места. Que la prière des saints soit élevée. Чтобы молитвы возносились, Боже, и служение прославления. Et que la prière soit élevée dans le ministère de Из детского l'adoration, служения, Боже, из молодежи, de la jeunesse, Боже, из служителей слова. des serviteurs qui apportent la Боже, parole. пусть молитвы поднимаются. Seigneur, que la prière Пусть monte, молитвы поднимаются. que la prière Это monte. наше смирение. Et c'est notre Если humiliation. народ, который именуется именем моим, он будет смиряться и искать меня. Et si le peuple qui porte mon nom s'humilie, ils vont me chercher. Искать тебя. Te chercher Это в молитвах, dans прежде la всего. prière avant tout. Это в нашем смирении. C'est dans notre Это в humiliation. постах, Господь. Et c'est dans les Когда мы jeûnes. можем поститься, Là où nous pouvons можем jeûner. смиряться перед Тобою. Nous humilier Боже, devant мы не toi. хотим жить по плоти. Nous ne voulons pas Мы vivre не par la хотим chair. жить по плоти. Nous ne voulons pas vivre par la chair. И принимать решения по плоти. Et prendre la Мы хотим décision жить par по la chair. духу. Nous Мы voulons faire хотим des жить choses по духу. Nous voulons vivre И я par хочу l'esprit. служить по духу. Je veux О, servir Господь, par l'esprit. спасибо Тебе. Oh, merci Seigneur. Благодарим. Nous remercions. Благодарим Тебя. Nous te remercions. Благодарим Тебя. Nous te remercions. Благодарим Тебя Nous te remercions. за молитву в церкви, Pour la prière à за l'église. молитву моих жизнь моих братьев и Pour сестер. la vie de prière Господь, pour mes спасибо frères et Тебе. sœurs. Merci, Спасибо, что Ты возвращаешь нас Merci в молитвы. que tu nous retournes Ты à la возвращаешь prière. нам молитвенный дух. retournes Молитвенный l'esprit de дух в prière. церкви. Молитвенный L'esprit дух в de нашей prière dans жизни. l'église, dans votre vie. Молитвенный дух. L'esprit de vie. О, de Господь, prière. спасибо Тебе Oh, merci Seigneur. за молитвенный дух, который Pour возвращается. l'esprit de prière. qui Аллилуйя. revient. Alléluia. Спасибо Тебе, Господь. Merci Seigneur. Прославляем Тебя. Nous t'élevons. Прославляем Тебя, Господь. Nous t'élevons. Пусть мы станем молящейся церковь. Et que nous devenons une église qui prie. Чтобы мы стали такими христианами, которые молятся. Que nous devenons des chrétiens qui prient.
Как эти 120 учеников, они были в горницу Господь Бог, они молились. Comme ces 120 disciples qui étaient dans la prière, ils ont prié. Господь, Seigneur, мы хотим молиться. nous voulons prier. Спасибо тебе за дух молитвы. Merci pour l'esprit de prière. Аллилуйя. Alléluia. Amen. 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 Святые Божьи люди, Bien-aimés, это слово это ко всем нам. cette parole c'est pour nous. Мне не tous. просто такое слово проповедовать вам, Nous ne donnons pas juste la parole. потому что оно звучит очень обличающе. Mais c'est une parole quand tu entends, c'est comme Но ça. она нужна нам. Mais nous en avons besoin. Она нужна. Nous en avons Она besoin. нужна не только вам, она нужна мне самому Pas прежде juste vous, всего. moi-même j'en ai aussi besoin. И я хотел, чтобы каждый это относил не к тому, наверное, тот не молится, я чувствую, он не молится, давно не молится. Je ne veux pas que chacun puisse penser c'est pour l'autre que lui là je Я sens слышу, моя qu'il ne жена prie что-то pas. давно, я что-то не вижу Que ее ma молясь. femme, il y a longtemps, je Ты l'ai jamais думаешь, vu que как prier. ты, Tu dois penser à toi, comment как toi, ты, comment toi. молишься ли ты? Est-ce que toi tu pries? Мы покаялись перед Богом за это Et nous nous сейчас. sommes repentis devant Dieu pour ça. Бог простил нас. Dieu nous a pardonné. Давайте вернемся к молитве и вернем молитвенный дух в церковь. Revenons à la prière, faisons revenir Дом l'esprit de мой prière. Ma maison, наречется c'est rappelé, не домом проповедей, pas la maison de prédication, не центром поклонений, pas le centre не d'adoration, центром прославлений, pas le centre d'adoration, не центром, я не знаю, как даров чего-то нет. Pas le Домом centre de la santé. молитвы. c'est la maison de prière. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Пусть Бог благословит каждого из Que le нас. Seigneur bénisse chacun d'entre nous. Теперь там наше время для наших приношений, C'est le temps de nos aumônes, для de nos наших offrandes, десятины, de nos dîmes, наших пожертвований. nos offrandes. Я не буду много говорить о десятине пожертвований, я просто скажу, что это наше время. Je ne vais pas dire beaucoup sur les offrandes, les dîmes. Мне Et нравится, что эти люди все, мы прочитали сегодня Даниил, он прошел испытание верности. nous avons lu Daniel, il a passé l'examen de la fidélité. Верность и в даяниях, и в десятинах, и в финансах. La fidélité dans les dîmes, dans les offrandes. Дьявол тоже обманывает нас очень сильно. Parfois le diable nous ment également. У тебя много проблем. Tu as beaucoup de problèmes. Эту десятину, знаешь, оно как? Tu sais, cette dîme-là, tu sais, Эти пожертвования, знаешь, оно как? ces offrandes, У тебя много tu sais, проблем. beaucoup de problèmes. Даже Иисус сказал, Божий, Jésus a dit, Божий Богу дайте. А кесарю ce дайте. qui est à Dieu, tu donnes à Dieu, ce qui est à l'État, tu donnes à l'État. Он не просит больше, чем положено. То, что его, дайте ему. Il ne donne pas plus qu'il faut, tout ce qui est pour lui, il faut le lui donner. Аминь. Аминь. Поэтому, пожалуйста, если вы онлайн, вы тоже будете жертвовать через Интеракт, пожалуйста. Voilà pourquoi si vous êtes en ligne, vous pouvez s'aimer également par l'interaction. Это у нас будет пожертвование, тоже помощь для Украины. Это наши пожертвования в церкви, десятины пожертвования. Nous avons pour l'offrande et les dîmes, et nous avons pour l'aide à nos frères et ceux qui sont en Ukraine. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Верность, верность и еще раз La верность. fidélité. Верность, еще раз верность. La fidélité et encore la fidélité. Вы заметили? Vous avez remarqué Самая первая проверка la première vérification, Даниила, в чем это было? Daniel, c'était sur quoi? Верность. La fidélité. Первая проверка была верность. La première, c'était la fidélité. Потому что когда ты уже верность твоему пастору, верность церкви твоей, верность, потому что когда ты откроешь эту верность, легче потом уже остальное уже тебя отводить. Et si tu es fidèle à ton église, ça sera beaucoup. Tu n'es plus fidèle, ça sera Поэтому в facile. даяниях à te тоже, prendre. я молюсь о том, чтобы мы были верными Богу в наших даяниях, в наших десятинах, в наших финансах. Et je prie que nous soyons fidèles à Dieu dans nos offrandes, dans nos dîmes et dans nos. Давайте благословим эти финансы. Nous allons bénir ces finances. Аллилуйя, Господь Бог. Alléluia, Seigneur. Спасибо Тебе, Господи. Merci, Seigneur. Спасибо Тебе, Господь Бог. Merci, Seigneur Dieu. Благодарим Тебя. Nous te remercions. Ты здесь. Tu es parmi nous. Спасибо за эти финансы. Merci pour ces finances. За каждого Божьего, который имел возможность давать. Pour chacun qui a eu la possibilité de donner. За каждого, кто имел желание давать. Pour chacun qui a eu le désir de donner. Господь, за верность Твоего народа Божьего в десятинах Seigneur, pour la fidélité de ton peuple dans les dîmes и в даяниях. et dans les offrandes. Я благословляю Твою церковь. Je bénis ton église.
Я высвобождаю на самом деле твое изобилие, твое процветание в жизнь каждого. Et je déclare la bénédiction et le succès pour Я chacun. благословляю твою церковь материально и финансово. Je bénis ton église matériellement et financièrement. Спасибо тебе, Господь. Merci Seigneur. Благословляем, Боже, эти финансы, которые для Украины. Bénis ces finances pour l'Ukraine, Что она могла, Господь, помочь людям. qu'elle puisse aider les gens. Спасибо тебе. Merci. Спасибо тебе, Господь. Merci Seigneur. Благодарим тебя, что ты здесь сегодня. Nous te remercions que tu es parmi nous aujourd'hui. О, Господь, Oh Seigneur, мы приняли Твое Слово nous сегодня. avons reçu ta parole Ты aujourd'hui. был с нами сегодня, Ты Tu étais говорил avec нам. nous, tu as parlé avec nous. Господь, прими славу. Seigneur, reçois la gloire. Мы смиряемся. Nous nous humilions. Я как канал, Господь, я смиряюсь перед Тобой. Comme le canal, je m'humilie devant toi. Чтобы Ты был прославлен. Que tu sois élevé. Чтобы Ты был... Que tu sois élevé dans cet Спасибо endroit. Тебе, Господь. Merci Seigneur. Я благословляю каждого человека. Je bénis chaque personne. Я благословляю следующую неделю для каждого. Je bénis la prochaine semaine pour tout et chacun. Но, Господь, я особенно сейчас молюсь Seigneur, je prie maintenant за тех людей, которые атакованы болезнями. pour des personnes qui sont attaquées Мы par la хотим сказать maladie. спасибо Тебе, что Ты уже ответил на нашу молитву об Nous voulons te исцелении. dire merci parce que tu as déjà répondu à notre prière de la guérison. За то, что наши дети здоровые. Du fait que nos enfants sont Мы guéris. также благословим Боже нашу сестру Наталью, которая в больнице сейчас с Nous te ребенком. prions et nous remercions pour notre frère Natal qui est à l'hôpital. Благослови ее там. Bénis-la là-bas. Спасибо Тебе, Господь. Merci Seigneur. Я молюсь за всех, Господь Божий, людей. Je prie pour tout le monde Seigneur. Особенно те, которые, Боже, с Украины приехали, Боже. Sur tous ceux qui sont venus de l'Ukraine. Я молюсь за устройство и за благоволение. Je prie pour l'intégration et pour qu'ils puissent avoir Чтобы la они concorde. имели благоволение в глазах руководителей, во всех инстанциях Божьих, чтобы они имели благоволение в глазах этих людей. Et qu'ils puissent trouver la grâce devant toutes les Чтобы personnes. двери des открывались им. que les portes soient Чтобы ouvertes pour eux. поднимались люди, готовы им помочь, послужить и всем делать для них. Et que s'élèvent les gens qui sont prêts Восполнять à нужды les и aider, потребности qui их, puissent Господь. bénir, Спасибо Тебе, Господь. Merci Мы Seigneur. прославляем Тебя. Nous te adorons. О, благословляй эту неделю для каждого человека в нашей церкви. Bénis cette semaine pour Те, chaque personne. которые здесь, и те, которые отсутствуют. Ceux qui sont ici et Да ceux qui будут sont все absents. благословены. Et que tout le monde И те, soit которые с béni. нами онлайн, да будут также Et благословены. ceux qui sont avec nous en ligne, qui sont également bénis. Во имя Иисуса Au nom Христа. de Jésus-Christ. Во имя Au Иисуса. nom de Jésus-Christ. Отец, благодарим Тебя. Père, nous te remercions. Аллилуйя. Alléluia. Будь превознесен и прославлен. Sois élevé et glorifié. Во имя Иисуса Au Христа. nom de Jésus-Christ. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Слава Богу, напоминай, что Gloire à Dieu, je в rappelle, эту пятницу у нас здесь молитва проходит в церкви здесь. ce vendredi, nous allons avoir la prière ici. Каждую пятницу с 7 до 8 вечера молитва здесь. Vendredi, nous avons la prière de 19h à 20h. Поэтому, пожалуйста, добро пожаловать. Voilà pourquoi vous êtes les bienvenus. Приходите, чтобы вместе молиться в церковь. Venez pour que nous prions ensemble avec l'église. Сегодня я получил большое откровение о молитве. Aujourd'hui, j'ai reçu une grande révélation par rapport à la Я об этом не prière. сказал, но это в одну фразу я получил большую молитву. Une Большое seule откровение. phrase, j'ai reçu une révélation. Ученики подошли к Иисусу Христу. Les disciples sont venus à Jésus-Christ. Сказали, научи нас молиться. Il a dit, apprends-nous à prier. Первая его фраза. La première phrase qu'il a donnée, Отче наш. notre Père. Отче наш. Notre Père. То есть молитва La не prière, только для тебя. c'est pas juste pour У toi. Бога нас много. Chez Dieu, nous avons beaucoup. Он может сказать, когда ты можешь молитесь так вот. Мой отец, то есть он говорит, отче наш. Il dit, tu pouvais prier Dieu. Чтобы ты понимал, Mon что у Père. Бога нас много у Il faut Бога. dire que notre Père, parce que И Dieu когда a мы beaucoup вместе d'enfants. собираемся на молитве, Et quand ensemble on se met en это prière, важно. c'est important. Я не прошу тебя каждую пятницу Je ne приходить. demande pas tous les... Возможно, не получается. Peut-être ça marche pas, parfois, Каждый. chacun. Но удивительно, что полгода ты не можешь найти одну пятницу прийти на молитву. Mais je sais incompréhensible que pendant 6 mois, tu peux А pas есть люди, trouver un которые в vendredi. церкви, сколько молитвы есть, ни разу не видят молитву. Et il y a des gens qui sont à l'église qui n'ont jamais Простите. venu à la prière, excusez-moi. 8 лет, 9 лет на молитве ни разу не был. 8 ans, 9 ans, tu n'es jamais venu au culte de prière. Дорогая церковь, мы Bien меняем chrétien. направление, как Nous церковь. changeons la direction comme église. Мы меняем, многие вещи будут меняться. Beaucoup de choses vont changer. Пусть нас будет 10, Que nous soyons 10, пусть нас будет 8, que nous soyons 8, 100, 300, 500. 100, 300, 500. Но будем учениками, Nous devons être des будем disciples, христианами, nous devons être des chrétiens, настоящими. des vrais chrétiens. Аминь. Amen. Пусть Бог благословит каждого из нас. Que le Seigneur bénisse chacun de С nous миром Божьим всем нам. avec la paix du Christ. Аллилуйя. Аминь. Alléluia. Amen.